Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare Jai Radha Madhava Jai Kunja Bihari Jai Bhakti Jaya Balam Jai Kimala Dhari Jai Bhakti Jaya Balam Jai Kimala Dhari Jai Radha Madhava Jai Kunja Bihari Sanatana Goswami telling Jayati Jayati Nama Nanda Metat Murari. Sri Sanatana Goswami telling, if anyhow this holy name touch your senses, your all senses become successful. For example, our five Gyanendriya. This five Gyanendriya. This is five way also this holy name he will benefit to us. И также вас Анатанага Самипат описывает славу Святого Имени. Он говорит «Джайати, джайати, нама, нанда рупа мурари». Он объясняет, что когда Святое Имя касается наших чувств, они достигают успеха, они становятся совершенны. Каждое наше чувство, которое мы обретаем знание, генендрия чувства. Yeah, he gave example like this. This is the tongue. This is the one Gyanendriya. When you are chanting this holy name, also when this holy name touch your tongue, then your tongue also becomes successful. Например, когда Святое Имя касается языка,
Святое имя, язык становится успешным. And when this holy name enters your ear, Ishitavan Gyanendriya. When you enter the ear, Sri Rupa Goswami telling, Karna Karadav Kadamini Ghatayake Karna Pudhevaspriya. When you enter this ear, when you got a heart, then feeling like this nectar is the flowing your heart. Когда святое имя входит в наши уши, это другое, другой орган восприятия, то тогда уши становятся успешны. Как Шри Рупа Госвами говорит, Карна Крора Кадам Бини Гатайте. Он говорит, что хочется иметь больше и больше ушей. And when your eyes, you know, looking this Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. When you're looking this letter, this Hare Krishna Mahamantra, when you're looking this eyes also became successful. Когда мы видим написанную Hare Krishna Mahamantra, наши глаза становятся успешными. And when somebody, this body also writing Hare Krishna, somebody this heart writing Hare Krishna, when this letter also touched your body, also our senses are successful. Когда некоторые на коже пишут Hare Krishna, тогда наша кожа становится успешной. So telling, Sanatana Goswami telling, if anyhow you are chanting this holy name, our, you know, this five senses anyhow touch, then it's successful. And Sri Kapil Dev, he telling Mata Devuti, Aho Vat Sapo Chato Gariyan, Jata Jihagre Vartate Naam Tupyam. Telling if somebody chanting, if he is the dove eater, no, very loyal person, if he chanting this holy name, telling aho, aho meaning very surprised. Aho but the support authority, if some is the dove eater, he chanting the holy name, telling how he the glory is, he the source of glory is. Итак, какому бы чувству, какому бы органу ни касалось святое имя, оно дарует совершенство. Далее, Капила Дев объясняет своей матери Девахоте. Ахо сабача тагариям. Чата джихагра бартате наматубья. Он здесь сначала показывается высказывание, восклицание. О, как же удачен этот человек, который только к чьему языку только касается святое имя. When somebody chant this holy name, if somebody chanting this holy name, what you can think about him? So he telling, te puste juhubu sasun raja, he telling, then somebody chant this holy name, in previous life he done this four thing. One thing is that, agar he think all kind of austerity he performing, all kind of holy river already before he went, all kind of sacrifice all before you had, and all kind of charity before already did. Then somebody possible chanting this holy name. И несмотря на то, что этот человек сейчас как бы родился в очень низкой семье, среди тех, кто едят мясо, собаки, все равно это настолько великая личность. Это значит, что в прошлом он уже совершил все аскезы. Это значит, что он совершил все, посетил все места паломничеств. Это значит, что он уже изучил все веды и в совершенстве следовал Варнашрама Дхарме. Telling is the inatarcha jivhagre vartate namatukam. So telling, not whole tongue. If only he is the only last of tongue he chant this holy name. He is so glorious. If somebody whole tongue chanting, if listening this holy name, yeah, and he also doing Krishna seva, then how can understand how to so much of glory? Это слава того человека, к чему языку только касается, то есть як живатми, то есть если только на кончике языка появляется святое имя. А как же тогда славен человек, который все время повторяет святое имя, который поет святое имя, который играет на музыкальных инструментах и делает другое служение для Кришны? So who are you are kept here and chanting this holy name? Then you are not ordinary person. You can understand before all kind of
Christ will activate all the river deed. Then you can chant this only. То есть в соответствии с этим высказыванием, все вы, которые пришли сюда и поете Харе Кришна Махамантру, говорит о том, что вы не заурядные личности, вы очень-очень великие личности. Yeah. So telling Jake Sankirtana Prayi Jajantihi Sumedhasa. Telling this Kali Yuga, when Krishna Ram came, he had weapon, you know, he had dhanus. When Krishna came, he take this chakra, yeah? And this Mahaprabhu came, what is the weapon, this Kali Yuga? The weapon is the Harinam Sankirtana, he is the weapon. Meaning this, by this Hari, holy name, our anarthas, our kaam, krodh, lobh, everything, when we chanting this holy name, Yadvani weapon, he cut our all kind of anarthas. Когда приходил Господь Рамачандра, он приходил со своим луком и убивал демонов. Когда приходил Господь Кришна, он приходил со своей чакрой и делал то же самое. Когда пришел Чайтанья Махапрабху, он тоже пришел убивать. Он пришел убивать наши пороки в сердце, наши грехи в сердце. Для этого принес особое оружие, святое имя. So telling Mahaprabhu is the source of merciful Mahaprabhu among the all incarnation. So Lachan Das Thakur telling Parama Karuna O Dui Jana Nitai Gaura Chandra Sava Avatar Sarasiromani Kevala Ananda Kanda. So telling Mahaprabhu is the Parama Karuna Pumudvijana. That is very, very merciful. Sav Avatar Sarasiromani. Among the all incarnation, that is the topmost among the all incarnation Sriman Mahaprabhu. Yet, well, why the, you know, like this Ram, he, when somebody doing something, Ram killed. Krishna so killed. Even the Hatari Gati Dayaka, next time the Bhukti. But Mahaprabhu, he did not kill to anybody, you know, did not kill to anybody. This life, you know, this life, next life Ramachandra, Krishna Chandra killed somebody there. But same life like Jagai Madhai and another some nonsense thing. Mahaprabhu never killed anybody. This life he gave holy name. And this life heart become changed to everybody. This life they are chanting this holy name. This life is saying how they are changed their life and gave this Braj Prem, Mahaprabhu. Итак, Премананда Дас Такур поет Нама Аватар. Лочан Дас Такур поет о том, что Чайтанья Махапрабху это сама суть всех инкарнаций Господа. Это самый милостивый образ Господа. Когда приходил Господь Рама, то Он убивал злодеев. Когда приходил Господь Кришна, Он тоже убивал злодеев. Да, конечно, Он Хари Гати Дайка. Да, при этом, после смерти, Он давал освобождение этому демону. Он избавлял его от этого мира смерти. Но Чайтанья Махапрабху, он вообще никого не лишал жизни. Чайтанья Махапрабху делал такое в сердце, что человек прямо в этой жизни, не в какой-то следующей, а прямо в этой получал освобождение и не только освобождение. Прямо в этой жизни он с упоением начинал повторять святое имя. И он начинал испытывать Кришна-прему. Это самый высший экстаз любви, Кришна-премы. And even Madhai, he break his head, but even telling not very, he wants chanting Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama. Only one time, take my Prabhu's name, I can forgive you everything. И даже когда Чагай Мадхай разбивали голову Нитянанды Прабху, он все равно их просил, ну хотя бы раз повторите его моего Прабху, и я полностью всего себя вам отдам. So Bhaktivinoda Thakur telling, Dayal Nitai Chaitanya Bole, Nachaya Amaram. Tell my mind, he thought, to dance, take the Nitananda Prabhu Mahaprabhu name. Well, Emana Dayal Kiva Acharya Marghai Premde, I saw like this incarnation, somebody beat him telling, tells Lord's name, Aparadha Durajave Pave Premada, Krishna Naam, Krishna Dham,
He considers to offense, but Mahaprabhu, Nityananda Prabhu, not considered any offense, you know. He never take any offense, he is a great, great merciful person. Лошандас Такур поет, когда я только думаю о Нитянанде, когда я думаю о Гаурачандре, что происходит с моим умом? Он начинает пускаться в пляс от той милости, которую подарили они. Когда еще прежде было такое милостивое олицетворение Господа? Когда... Он сочинил на меня Гаур Хари Ки, Нитянанда Прабху Ки, Чайтанья Махапрабху Ки. So telling this holy name is the source of glory. Имя Кришны, оно рассматривает наши оскорбления. Но имя Нитая, имя Гауранги, оно не рассматривает наши оскорбления. Yeah. So this Kali Yuga telling, Jagyai Sankirtana Prayai Jajanti Hi Sumedhasa. Who is a very, very intelligent person, this Kali Yuga, you know, this Kali Yuga, this Harinama Sankirtan is the Jagyam, yes, and Jagyam. So our Vaishnava was telling how this Kali Yuga Harinama Sankirtan is a Jagyam. In Jung Jagyam, necessarily so many paraphernalia, Jagya Kunda, Havana Samagri, Ghee, this is the fire, this is the mantra, this is the some spoon, so many things the need. So how telling this is the Kali Yuga in Jagya? Their example, look this ear like this kunda. This tongue which spoon gave, this is the ghee. Telling, chanting this Hare Krishna, this is the mantra. Well, this is the, what is the fire? Well, fire is the, you know, what is the ghee? Well, which mood you chanting, this is the ghee. Well, what is the fire? Well, when your heart manifests this prem, this is the fire. So this Kali Yuga Sankirtan is the Kali Yuga, this is Jagya. Итак, Шримад Бхагаватам говорится, кому мы поклоняемся и как. Там говорится Кришна Варнам Твиша Кришнам Санга Панга Сапаршадам. И в конце говорится Яджанти Хисумедхаса. Самые разумные люди, они будут совершать ягью. Какую же ягью мы можем совершать? Санкиртану ягью. И Махарадж говорит, каким образом это является ягьей? Жертвоприношение. Когда ты совершаешь огненное жертвоприношение, то тебе нужна кунда. То есть некоторое, как это сказать по-русски? Место. Некоторое загороженное место, кунда, в котором происходит само огненное приношение. Что является этой кундой в Санкиртана-яге? Вот они эти, кунды две. Далее, тогда Брахман, он повторяет ложечкой, предлагает ги, и тогда зажигается пламя. Что же это в Санкиртана-яге является? Ложечка – это наш язык. Ги, мантра, которую повторяет, это Хари Кришна Маха-мантра. Ги – это те эмоции, с каким мы повторяем Хари Кришна Маха-мантру. А огонь, который вспыхивает в этой кунде, это Кришна Према, зарождающаяся в сердце. Вот она настоящая ягья. Yeah. So this is Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. So everybody, громче, you can tell this Hare Krishna Mahamantra, this is a ягья. Поэтому Махарадж говорит, повторяйте громче Hare Krishna Mahamantra, мы сейчас будем совершать ягью. Yeah, this is good. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama,
Srimad Bhagavat, you know, how he took glory to holy name.
He cannot, another, any scripture cannot search so much glory in this holy name. Those his name was Nama Purana. Сегодня мы слышали также о славе Шримад Бхагаватам. И Вишвана Чакраварти Такур называет Шримад Бхагаватам Нама Пураной. Он описывает дальше эту славу. Yeah, certainly then, see Sukhdeva Goswami starting to this Bhagavat, first he is starting with this holy name. And when he finishing to Srimad Bhagavatam, he also finishing the holy name. So he telling, you know, this is the very starting, well, etat nirvita mahananam, ichatam akuta bhayam, yoginam nipanirnita hare namanukritam. Telling all scripture, all yogi, all Quran, everybody telling, this Kali Yuga kevala nama adhara. Kali Yuga only, this holy name is the only one shelter. So Hare Nam, Hare Nam, Hare Nam, Bhagavad. When finishing the Srimad Bhagavatam, he also finishing this holy name. Vale Nama Sankirtanam Jasya Sarva Papa Pranasanam Pranama Dukha Samanam Stam Namami Hari Param. Also finishing also this by this holy name. Nama Sankirtan only one word this Kali Yuga. И далее он говорит, что Шримад Бхагаватам начинает с прославления Святого Имени. В частности, он говорит, что все ведические писания, все, что они описывают славу Святого Имени. И Шримад Бхагаватам в последнем своем изречении тоже говорит о славе Святого Имени. Нама Санкиртана Ясья Сарва Папа Винашана. И тоже все заканчивается именно прославлением Святого Имени. Yeah, Srimad Bhagavat is the sixth canto in the complete glory of this is holy name. This is Srimad Bhagavat. This is the how this Ajamil, he, you know, only anyhow keep this name, son's name, only kept Narayan. He telling Narayan, Narayan, last time anyhow he take the name of Narayan. Then uncultured sinful activities, finishing that he attained to Supreme Personal Godhead. Больше всего в шестой песне Шримад Бхагаватам представлена слава Святого Имени. В истории с Аджамилой, о том, когда он назвал своего сына Нараяной, благодаря чему обрел спасение. So you can say Шримад Бхагават, where this first slogan is telling Janma Dasya Jataha. So this explains Prabhupada, what is the meaning? Janma Dasya Jataha. What is the meaning? Janma Dasya Jataha. Jata meaning from Hoyar. Janma meaning is the creation. Yeah. Adi meaning is the Sringar Ras. Meaning Hoyar from when chanting this holy name, Hoyar come from the Sringar Ras. Meaning when chanting this holy name, he holy name gave you this Radha Krishna conjugal praying. So first slogan is telling Janma Dasya Jataha. Prabhupada. Итак, рассматриваем первый стих Шримад Бхагаватам Джанма Дасья Ятаха. Еще Прабхупада описывает, кто там подразумевается Джанма Дасья Ятаха. Из чего, из кого все исходит? Он исходит из Шрингарасы. Но в чем оно выражается? В Святом Имени оно выражается. То есть с самого первого стиха Шримад Бхагаватам описывается слава Святой. Из него все исходит. Из него исходит Шрингараса и все остальные расы. Yeah. So, Srimad Bhagavat, 11th canto, they are telling, Evam Bratha Sapriya Nama Kripa Jata Anuraga Drupa Jita Uchai Hasatya Tharodha Thirauti. This slogan is telling, well, Evam Bratha Sapriya Nama Kripa. Then your own Priyanam name, our beloved name is the Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. So Evam Prataha, meaning when this holy name, you can keep a life and soul this holy name, then what happening? So Priyanam Jatanuraga. Slowly, you are coming very so much love, affection to coming with this holy name, Jatanuraga. Well, then, well, Turtachita Uchai. Then your heart become melted. You know? Your heart didn't become melted.
how you can look at this TV serial, then all Krishna's pastime, he manifested your heart, Hasatyatha. Then he trying to sometime laughing, sometime dancing, sometime rolling, sometime, you know, they are doing well. Why Krishna directly he gave to darshan by this true holy name? В 11 песне Шримад-Бхагаватам про описание процесса идет вот этот стих. И вам врата сваприя нам открытого. И там говорится, когда человек, когда для человека становится больше всего дорого святое имя, его самое дорогое святое имя. Например, для нас самое дорогое святое имя это Харе Кришна, Харе Кришна, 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 Харе Харе Рама, Харе Рама, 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 Харе. Когда это становится смыслом жизни, когда человек принимает это как свою жизнь и душу единственное, то тогда сердце у него начинает плавиться при повторении святого имени. И вот тогда словно кино в сердце открываются божественные игры Кришны. И тогда человек как безумный иногда смеется, а иногда плачет. Он асатага. Иногда он смеется, увидев что-то, а иногда плачет и падает на землю. Why is Krishna's all past time, you know, manifested his heart through this holy name, you know, like this sometime some Babaji, another sampradaya, they are, you know, they are imitation, they are thinking, oh, this eight time or past time, Ashtakali Leela. Why Govinda Leela Amrita, they are explaining this everything, this is the Krishna Das Kaviraj Goswami. One past time, but no. They are only, but when you are chanting this holy name, your heart when it clear, automatically this new Krishna's sweet pastime manifested your heart. So Vishwanath Chatur Thakur telling Hasatyatha. Why he is laughing? He is looking very Krishna's very sweet pastime. He explained how once Krishna he go to stealing butter milk of Braj Gopi butter. And one gopi already there, you know, they are hiding when Krishna coming and cast to him. When Krishna go, then Krishna eat the butter, when Krishna butter. Now this gopi when one cast to him, then Krishna either run away. If Krishna run away, when this heard this pastime, you know, this sadhak when chanting this holy name, how is the supreme personal to Godhead, he is afraid to gopi and run away. They try to laugh him, ha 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 ha. Итак, некоторые бабаджи, они искусственно медитируют на игры Рады и Кришны, читая, например, произведения, как Говинда Лиламрита, и начинают уже своим умом размышлять и обсасывать эти лилы, описанные 8 периодов суток. Это неправильно, говорит Вишванатха Чакраварти Тхакур. Это все и так находится в святом имени. Когда человек принимает святое имя, когда он полностью доверяет себя святому имени, когда святое имя становится его жизнью, душой, вот тогда, когда он с любовью повторяет святое имя, оно появляется там само автоматически все. Оно само все откроет и покажет. И тогда асатяга, тогда человек начинает смеяться. Из-за чего он смеется? Он вдруг увидел Кришну, маленького Кришну, который пробирается по темной комнате к горшку с маслом, а сзади видит, прячется гопи. И она уже наготове сейчас схватить Кришну. И Кришна краем глаза видит, что на него летит гопи, и увертывается, убегает. И когда преданный это видит, эту картину о том, как Кришна это все делает, и как гопи остается ни с чем, Кришна тот, которого и так все боятся. Он глава всем, властелин всего мироздания, он боится гопи, и как он искусно все это проделывает. И тогда он начинает просто заливаться смехом, видя все это. Сатталин хасат тиатха, вали родати, sometimes he was weeping, вали why weeping, вали when Krishna he gave darshan, he became so happy. But when he the disappear from this heart, then he's feeling so separation, then starting to weeping, родати. А потом этот преданный, как безумный, чего-то вдруг непонятно начинает плакать.
рыдать, умирать просто от боли, и поэтому падает, валится на землю. И происходит с ним просто странно, он начинает кататься по земле, как безумный, как будто испытывает огромную боль. От чего это описывает Вишванатха Чакраварти в комментарии на этот стих? Потому что он перестал видеть Кришну. Вот эта разлука, когда ты только что видел Кришну, перестал его видеть, она только так может выражаться. Асатя родати, роути, нриттати, sometimes he is dancing, why he dancing, why Krishna he saw, he feeling so separation, maybe he left body, then Krishna again he gave to darshan. When again Krishna he gave darshan, became so happy, start to dancing. А потом этот преданный заулыбался, вскочил и стал танцевать от счастья. Что тогда с ним происходит? Кришна ему снова подарил свой даршан. И поэтому это так выражается. That time he not looking, oh, maybe he dancing, laughing, you know, rolling, maybe somebody looking, heart that telling, maybe I am mad. But that time he cannot consider, who can look, not look, he completely, you know, completely overwhelmed Krishna prema, he have not intention to. Вишванатха Чакраварти объясняет, тут в тот момент даже и мысли нет о том, что кто сейчас на него как посмотрит, замечают его или не замечают, а вдруг подумают, что он безумный. Он ни одной мысли подобно нет, он полностью захвачен, он полный, его сердце переполняет Кришна према. Yeah. So this everything happening when you chanting Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Krishna Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Все придет само так естественным образом, постепенно. So you can nicely can try to chanting this holy name. So Bhaktivinoda Thakur telling, you know, why Mahaprabhu telling chanting some peaks round? Why? Mahaprabhu telling chanting peaks round. So Bhaktivinoda Thakur telling our bhakti, you know, bhakti is going increase, na bhakti going decrease. How we can understand our bhakti going increase, decrease? So he Mahaprabhu telling when keep some peaks round when we chanting, then you can understand, oh, my slowly, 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 slowly bhajan is going to increase. If some come down, then thinking my bhajan is going down. Mm-hmm. So Bhaktivinoda Thakur is telling, so there keep to yaha japa gyasabha kariya nirbandha. Mahaprabhu telling, fix round, he can chanting this holy name. Итак, все придет само естественным путем, если мы будем правильно повторять Святое Имя. Итак, Чайтанья Махапрабху сказал, что правильно повторять, это значит повторять одинаковое количество кругов каждый день, нирбанда. Зачем, спрашивается, что тут особенного в этом, если каждый день одно количество кругов? Можно ведь вот так повторять? Нет. А как мы тогда узнаем, увеличивается у нас баджан или он уменьшается? Вот именно если у нас есть такой стандарт, то снижение этого стандарта будет говорить о том, что куда-то я не туда иду, чем-то я сейчас не так занимаюсь. А когда увеличивается у нас этот стандарт, значит я иду правильным путем. So necessary you can chanting some fixed round. Поэтому очень важно именно иметь у себя планку на одинаковое количество кругов каждый день. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Radha Rama, can you speak something? Надо прибавить. Бог Яна Тивера Пасе. Кенанджана Шалака. Чакшурун Милитам Яна Тасмай Шри Краде Намахамин. Шрипад Махарадж велел мне прославить сегодня за святое имя и рассказать особенности Вега Кали. Я постараюсь быть краток.
Все мы хотим услышать нектарное повествование Махараджа, получить от этого огромное удовольствие и духовное благо. Что-то я расскажу, что слышал от старших вайшнавов, от Гурудева, Писания. В древнем Писании, в древнем ведическом знании, которое дано на заре творения, Кали Сантара Упанишада, дается пророчество, которое звучит следующим образом. Карьер нама, карьер нама, карьер нама, эйва килалам. Калунасти, калунасти, эванасти, эванасти, калунасти, эванасти, эванасти, эва гатир анитха. Век Кали, нет иного пути, нет иного пути, нет иного пути, кроме повторения святого имени, святого имени, святого имени. В грамматике санскрита есть такое правило, если в одной шлоке звучит что-то три раза подряд, это признак того, что это слово, этот термин, он самый главный в этом стихе. Таким образом, здесь говорится, век Кали только Харинам. Это самое главное, что было обозначено. Таким образом, мы можем понимать, что в нынешнюю эпоху, чем бы мы ни занимались, какой бы вид духовной практики мы не практиковали, насколько бы он не был авторитетен, если он не находится в связи с повторением святого имени, святых имен Господа, они не дадут нам высшие цели, они не дадут нам любви к Богу и не дадут возможности служить Ему. Поэтому Харинама является фундаментальным и главным принципом, главной ангой бхакти 64 принципов преданного служения, практик преданного служения. В прошлой юге практиковали такие методы, как медитация, жертвоприношение, поклонение божествам. И в прошлые эпохи люди были гораздо более благочестивы. У них были качества милосердия, правдивости, чистоты, аскетизма. Но сейчас, в нынешнюю эпоху, у нас осталось только одно качество – правдивость. И единственный способ, единственный метод, который мы можем практиковать должным образом, авторитетно, на что у нас хватает квалификации – повторять святые имена Господа. В связи с этим может появиться такое впечатление, ошибочное впечатление, что если в век, когда люди особенно деградированы, дается самый простой способ духовной практики, возможно, он самый незначительный. Но это будет абсолютной ошибкой так считать. Потому что в духовном мире, природа духовного мира такова, что самое возвышенное, самое простое. Вот этот тезис, все гениальное просто, оно пришло с трансцендентного плана. И почему это так? Потому что имя Господа, так же, как и Его качество, Его форма, Его деяния, Его святая обитель, они не отличны друг от друга, они обладают тем же самым могуществом, что и Сам Господь, и достойны такого же почитания, как и Сам Господь. И Святое Имя – это особое проявление Бога, которое не отлично от Него и обладает уникальной милостью, даже когда мы еще не имеем должной квалификации обрести даршин Господа, мы получаем его. Мы и обретаем мы даршин Господа, мы созерцаем Его трансцендентный облик в Его милостивом проявлении, как Харинам Прабху. Удачливый садок, достиг успеха в самоосознании, он видит Бога, он видит Его деяния, он чувствует Его качество, созерцает Его трансцендентные качества, Его трансцендентный прекрасный облик, и это все проявление Харинама Прабху, которое полностью не отлично от Бога. И поэтому для садака имя Господа становится особо дорого на всю оставшуюся жизнь, потому что это тот момент, когда он обрел полную милость Бога, получив его трансцендентный даршин. И так как Махамантра полностью трансцендентна, она актуальна и важна
абсолютно важна и в начале, и в середине, и в конце, и даже в вечном, настоящем, на трансцендентном плане она не теряет своей актуальности. Мы начинаем повторять Харинам как метод, процесс самоосознания. И достигая зрелости, достигая высшей цели, обители Господа, мы продолжаем повторять Святое Имя. До того, как мы войдем в трансцендентную обитель, для садака, духовного практика, харинам, повторение Святого Имени, является самым главным процессом. Затем, когда он входит в трансцендентную обитель Бога, он может непосредственно служить Ему благодаря харинаму. Но по-прежнему, когда он не может непосредственно служить, это называется вираха, разлука. Что он делает? Что делает такая душа в духовном мире? Она продолжает повторять харинаму и получает особую встречу, вираха, особую встречу, созерцая облик харинама Прабху, который не отличен от Кришны. В прошлой эпохе Господь приходит каждые примерно 1 000 000 лет. Он восстанавливает утраченные принципы религии, уничтожает демоническое начало, поддерживает своих преданных, которые ему поклоняются. Но он приходит в облике своих полных воплощений, таких как Вишну, Нрисимха, Вараха, Курна, Матсья, Нарайна. Но один раз в несколько миллиардов лет, один раз в день Брамы, он приходит в своем изначальном облике, как Кришна, причина всех причин и источник всех воплощений. И он дает метод и возможность достичь с ним таких отношений настолько близких, что грань между... Вот та грань, когда есть настроение слуги и господина, она стирается. И остается только очень близкие, очень сладостные чувства возлюбленных, романтические отношения. И это то, что нам дал Шри Чайтанья Махапрабху, который полностью не отличен от Кришны. Он пришел спустя примерно 4,5 тысячи лет после его прихода. И мы с вами настолько удачливы, что появились в этом материальном мире именно в тот момент, когда 5 000 лет назад, в конце Двапара-юги, пришел Шри Кришна, изначальный Господь. И затем он приходит спустя 4,5 тысячи лет, как Шри Чайтанья Махапрабху, который полностью не отличен от него, который также является самим Верховным Господом, но в своем скрытом проявлении, и обучает нас, как полюбить его. И какая цена, чтобы обрести этот удивительный трансцендентный плод? Наши ачарьи говорят, вера. Все, что нам нужно, только вера. Если человек искренне верит, он обязательно обретет искренние намерения, когда у него не будет корыстных целей. И все, что нужно, нужно найти истинного гуру, который находится в чистой сампрадае, в авторитетной сампрадае, в преемственности Шри Чайтанья Махапрабху, и обрести мантру, которая сходит с гуру Парампары, которая снисходит с цепи ученической преемственности. И тогда очень быстро все неблагоприятное уходит, все благоприятное приходит. И достигается такая реализация души, которая только возможна у живого существа в этом материальном мире. То, что мы с вами практикуем, то, что Махарадж проповедует, то, что мы изучаем, это дает высшей степени реализацию души. И ничего выше этого нету. Это называется Махабава. И мы с вами к этому стремимся. Это то, что дает всерасширяющее блаженство, абсолютное знание, вечный процесс, в котором мы будем чувствовать полное удовлетворение, полное спокойствие душевное и абсолютное расширяющее счастье. Панчи Прабхупатарабхич Чакри, спасибо, и это Чакри, там и подруги.
Stand up. One side. 1 minute. Hare Krishna. Any Gurudev disciple here? Еще ученики Гурудева, поднимите руку, пожалуйста. But it did not speak. А еще ниже умеете? Утро, ученики. Она очень скромная. Просто так сидела. А утро дымит? Да, она хочет, не стесняется. Геннадий Мирангель Сиагеном, Геннадий Шилак, Илья Шакшурами, Геннадий Смашин, Гравини, Махамирави, Гурсен, Гравини, Ради Кавити, Дарья, Кришна, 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 Гараш попросил прославить на нашего Гурудева, и тогда ты на ранее Гусави Махараджи. Попытаюсь что-нибудь сказать, хотя у меня квалификация не большая. Тысячи лет назад собрались мудрецы гималайские и стали размышлять, какая же эпоха наиболее благоприятна для самосознания. Один говорил, непременно это сатья-йога. Другой говорил, нет, это, наверное, все-таки трета-йога. Другой говорил, два пара. И они спорили, думаю, до драки не дошло, но спор был горячий. В конце концов решили, пошли к Ясадеве. Они пошли к мудрецу Ясадеву. Ясадева, кто знает, это литературное воплощение Бхагавана, который записал Веды, разделил их на части. Они пришли к Ясадеве, Ясадева медитировал на глубине, в озере, он просто сидел в озере, погруженный с головой. Они кричали, Ясадева, покажись, Ясадева вышел из воды, он говорит, пожалуйста, рассуди нас, мы не знаем, какая эпоха все-таки благоприятна. Кали-югу они даже не упоминали, даже мыслей не было. Они говорят, мы не можем понять, сатья, трегна, два пара юга, какая? Ясадева сказал. Кали-юга и Нирмабалу. Мудрецы еще больше впали в замешательство. Как это может быть? Какая Кали-юга? Это век раздоров, лицемерия, войн на Украине и так далее. Они стали снова звать его. Мудрец, пожалуйста, мы не поняли ничего. Он опять вынырнул. Кали-юга и нырнул опять. Они опять, в конце концов, они взмолились ему, он вышел в воды и сказал, ребята, Кали-юга, сейчас нынешняя Кали-юга, это будет дальняя Кали-юга, благословенная Кали-юга. В эту Кали-югу Верховная Личность Бога Кришна совершит диверсионную акцию, крупномасштабную. Он придет сюда в образе своего чистого преданного, как скрытый аватар, и будет распространять святое имя. С такими масштабами, которые неизвестны людям этого века и очень давно. И так случилось, что 500 лет назад, с небольшим от нас считая, пришел Чайтанья Махапрабху. Чайтанья Махапрабху настолько известная личность, что если вы откроете какие-нибудь учебники мирских ученых, индологов, там он записан как великий реформатор Индии, который развивал движение Санкиртаны, также провел акт гражданского неповиновения. Известная личность на весь мир. Но мало кто знает, что это Верховная Личность Бога. В это трудно поверить, как это возможно. Сам Бог на планете, что это такое можно. Но тем не менее, если мы углубимся в Писание, то там очень много повествований, очень много свидетельств авторитетных, что Чайтанья Махапрабху, сын матери Шачи, является Верховной Личностью Бога. И можно вспомнить, что когда Чайтанья Махапрабху пришел назад, 500 лет назад, в Бхаратавашу, в Индию, что происходило в это время по всей планете? Эпоха Ренессанса. 500 лет назад была великая эпоха Возрождения по всей планете. Присутствие Верховной Личности Бога,
на планете таким образом повлияло на все человечество, что был взрыв, по сути дела, взрыв. Приходили, то есть, великие картины, музыка, все, что, то есть, вся планета духотворилась. Это доказательство является, что Чайтанья Махапрабху – Верховный Бхагаван. И таким образом Чайтанья Махапрабху, он пришел не один, а пришел со своей армией. Пришел полководец со своей армией. У него были тысячи и тысячи преданных, которые пришли вместе с ним на эту планету. Они провели эту акцию, эту диверсионную акцию против Кали-юги, против калиюжных умов, против грехов. Принесли тайное оружие, святое имя Махамантра Харе Кришна. Махамантра Харе Кришна была известна на планете до него, но она не была так сильно распространена, как это сделал Чайтанья Махапрабху. Он вскрыл этот ларец со святым именем и взорвал всю Индию. Вся Индия была заполнена, то есть, он проповедовал сам, и проповедовали его спутники, его ученики. Это подобно ядерному взрыву, который был 500 лет назад. Кто-то скажет, 500 лет назад – это очень давно. Но по исчислению, летоисчислению Вселенной, это было несколько минут назад. Это было фактически буквально только что. Произошел ядерный взрыв трансцендентного святого имени. Он взорвался в Индии, сейчас идут волны, расходятся по всей планете, мы это видим. Еще в 90-х годах, когда мы только-только начинали, еще здесь зарождалось Кемерово у нас движение, нас собиралось, наверное, на все Кемерово 10-15 человек было. На все Кемерово 10-15 человек, все, никого не было. Но сейчас это, думаю, человек 300-400, если всех собрать, если. Движение растет и ширится. Чайтанья Махапрабху, это движение, его никто не может остановить. Это движение Бхагаваны, движение самой Верховной Личности Бога. И он пришел со своими полководцами. Кто-то может сказать, ну да, это было все-таки все равно, а он ушел уже, и ушли все полководцы. Но не тут-то было, полководцы до сих пор приходят и приходят, один за одним. Один из них... Пришли после ухода Чайтанья Махапрабху, после ухода его близких спутников, шести госвами, Рай Рамананда, Сварупа Дамодара. Приходили такие преданные, как Баладева Идиапушна, Вишнанат Чакраварти Тхакур, Нарот Тамдас Тхакур. Наши уже более современные историки. Вот на алтаре Джаганнат Дас Бабаджи Махарадж, Бхактинот Тхакур, Гуру Кишор Дас Бабаджи Махарадж, Бхактисанда Сарасвати. Бхакти Праген Кеша Госвами, Бхакти Виданта Свами Прабхупада, Мой Шила Гурудев, Нараяна Махарадж. Они пришли, они приходят один за одним и несут свою миссию в этот план. Это как волны в океане после того, как упадет какой-то огромный камень, эти волны расходятся. Эти волны сейчас идут по всей планете. Мы находимся в самом начале еще движения. То есть у нас эта эпоха ренессанса трансцендентного продолжается, она расширяется. И это будет все больше и больше и больше. В 90-х годах я купил книгу Бхактивиданта Свами Прабхупады, Шримад Бхагаватам, первая песня. Совершенно случайно у нас преданные из Москвы приезжали, просто тогда не было еще книг, выпустили только первую часть, первый том Шримад Бхагаватам. И одна девушка продавала на драмтеатре просто стопку Шримад Бхагаватам, был 91-й год. Она поставила просто на последнюю газетку, поставила такую стопку одной первой песни Шримад Бхагаватам и сидела и продавала. В те годы, кто помнит, это было ни продуктов, ни товаров, ни книг, все было пусто. А сам по себе книга очень красивая. Обложка, у кого есть, я не знаю, обложка очень красивая. Я проходил мимо и думал, как это забавно. Просто необычно. Сидит девушка, какие-то книги продают, такие красивые. Что это могло значить? Я сказал, так, не очень был решительный, я прошел мимо, потом думаю, нет, надо все-таки вернуться. Что-то там надо выяснить, в чем дело. Я вернулся, думаю, наверное, продает, сколько это стоит. Залез в карман, у меня было 25 рублей, еще старыми деньгами, 25-ка. Я к ней подошел, говорю, сколько стоит? Он говорит, 25.
меня было ни копейки, больше я достал 25-ку, я дал деньги, взял шматбагу, там пошел домой. Думаю, так, полдела сделано. Пришел домой, открыл, ничего не понял, вообще ничего не понял. Я чувствовал, что это что-то невероятное, что-то такое, великая древность какая-то такая, тайная, покрытая мраком, что-то такое очень... Я пытался грызть, но никак не мог. Ну, раза с 5-го, 6-го я, в конце концов, прогрыз, дошел до комментариев Бхактивинанда Свами Прабхупады, и после этого я не спал несколько ночей. Я просто читал всю ночь напролет. Думаю, 2 часа нужно назад ложиться. Еще маленько, 3 часа ночи, нет, надо ложиться. И так до 5, до 6 утра. Просто я не мог остановиться. Итак, Бхактивинанда Свами, один из генералов, Махарад, великих воинов, читание Махабрабху, пришел и совершил революцию на Западе. Этот взрыв, который устроил читание Махабрабху в Индии, он устроил его на Западе. Мы являемся все жертвами этого взрыва. Счастливыми жертвами этого взрыва. Если бы не пришел Бхактивинанда Свами на Запад, что было бы с нами? Если бы он не принимал учеников тысячами, 10 тысяч учеников, у его духовного учителя Бхактисиддханта Свами Прабхупады было 60 тысяч учеников. Когда Бхактисиддханта Свами Прабхупада уходил, он подозвал моего возлюбленного Гурудева Нараяна Махараджа и попросил: я не успел обучить этих людей, я широко проповедовал, но не успел дать им глубинные знания. Пожалуйста, помоги мне, продолжи обучение. И мой Гурудев, он согласился и принял на себя эту миссию. И после ухода Бхактинанда Свами Прабхупады он продолжил эту миссию. И объездил, облетел землю с проповедями, я уж не помню, около 15 раз. 30 раз, в общем, даже трудно посчитать. Написал огромное количество книг. Он вернул, восстановил. То есть многие ученики Бхактивинанда Свами после его ухода, они опять вернулись в прежней жизни, потеряв духовные силы. Гурудев поднял их на ноги, снова восстановил. Он снова возобновил это движение. Итак, спутники читания Махапрабху и его генерал, они приходят вновь и вновь. И мы не можем сказать, что это было давно, святых сейчас нету, калиюга, все кончено. Все только начинается. Если вы хотите святого, будет святой. Кришна устроит вам встречу со святым. Святые и есть. Поэтому необходимо принять ответственность за свою жизнь. И не говорить, может быть, потом, когда-нибудь. Не будет этого когда-нибудь. Оно так и будет когда-нибудь. Жизнь за жизнью. Мы в прошлой жизни говорили то же самое. Когда-нибудь в следующей жизни. Когда это нужно остановить и сказать, все, хватит, надо принять ответственность за свою жизнь и обратиться к святому, начать повторять святые имена. И вы увидите, ваша жизнь просто сказать, что преобразится, это ничего не сказать. Она просто диаметрально противоположно изменится. И она будет продолжать все больше и больше. Это счастье трансцендентно будет увеличиваться все больше и больше и больше. Я на себе это чувствую. Поэтому я так говорю. И преданные, которые практикуют, они все это чувствуют. Они вам говорят, кто-то может сказать, может быть, у них получилось, они там, может быть, там фанатики какие-то, а я-то нормальный. Но на этой планете самые нормальные и адекватные люди – это преданные. Это преданные Бхагавану. Спасибо, Харе Кришна. Ванча Прабху Патру Пешчак и Пасху. Харе Кришна, Харе Кришна, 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 Харе Харе, Харе Рама, Харе Рама, Рама Рама, Харе Кришна, Харе Кришна, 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 Харе Харе, Харе Рама, Харе Рама. Hare Krishna, Hare Krishna.
Krishna Krishna Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama Hare Krishna. So telling you are gathering here listening to Krishna's pastime Harikatha, you know, telling Lord's pastime is the very sweetness is the Lord's pastime. Lord's pastime is so glory. So Srimad Bhagavat, there are many, many places Lord's name, Lord's Katha, he gave different, different name, gave to Lord's Katha. So telling what name gave, somewhere telling Srimad, this Harikatha like this Rasayana, Rasayana. Well, who is telling this is the Rasayana? Well, Bhagavan Kapil Dev telling mother, when his mother asks, Oh my son, you know my son is the Supreme Personality Godhead. How can I liberate this material wall? Then telling my mother, if you want liberated this material wall, this is only one way, only Satanga Prasangal, Mama Birja Sambhidav Bhavati Hatikarna Rasayana Katha. So Bhagavan Kapildev telling my mother, only one way can crush this material wall, become associates of my devotee, listening my katha. My katha is not katha, this is the rasayana. Rasayana is the 10 kind of medicine, not there jadwood mix make your rasayana with the very healthful, gave so much health. Meaning this katha gave so much health to us. Итак, мы собрались сейчас здесь, чтобы слушать о Кришне, слушать эти сладостные повествования о Кришне. Махарадж говорит, они настолько сладостные, имеют такую славу. Например, Шриман Бхагаватам по-разному прославляют Харикатху, прославление Харикатхи. Например, когда Капиладев разговаривает со своей матерью, та у него спрашивает, вот, дорогой мой сын, как я могу получить освобождение? И тогда Капиладев отвечает, тогда он в своем ответе и называет это Расаяной. Он говорит,
Сатам Прасангама Мавирья Савидаба Баванти Хриткарна Расаяна Катха. Он там он называет Расайна. Что такое Расайна? Расайна — это живительный напиток, оживляющий напиток. В Индии он известен своими чудотворными свойствами, сделан из 10 особых корешков, который способен даровать все силы, буквально оживить человека заново. И вот Капила Дев называет, что Харикатха — это и есть настоящая Расайна. Yeah, if some drinking, that heart happening, Vlasratha, Rati, Bhakti. You know, by, so slowly, slowly, fast, he gave only Harikatha, gave Sraddha, then he gave Rati, Bhav, then he gave Prem, Krishna, Prem. Only this Katha, he does such a thing, who he gave this Krishna, Prema. В чем же это чудодейственное средство Расайны? Она способна сначала подарить веру Шрадху, потом Рати, Бхава, и потом уже Бхакти, Прему. Это и есть настоящая жизнь. So, telling, if listening, what happening? Telling, Apa Varga Bhartmani. You know, there are in India, there are some syllables, this is the Pa Varga Bhartmani, Pa, Pa, Ba, Bha, Ma. This is the Pa Varga. So, if listening to Harikatha, he happening, telling five things happening. Pa, meaning Parishram, Pa, Pain, Ba, Vratata, Ma, Mritu, Bha, Bhai. This five things you want to attain. And all bad things is the move your heart. И в третьем строке этого стиха говорится «Апаварга вартмани». Шрила Капила Дев говорит, что дает эта Расайна, помимо этого. Она еще дает такие удивительные вещи, аббревиатуры, которые может служит строка из санскритского алфавита. Там каждые согласные разделены на определенные группы. И вот это как раз глухие согласные, шипящие. Па, пха, ба, бха, ма. Начало каждой буквы является названием одного из благо дает Харикатха. Па. In Sanskrit, pa means pa. Parishram. Parishram дает облегчение. Shall I translate this? Quickly can tell what is the pa, pa, ba, ba. You know this pa, pa, ba, ba, ma, ba? Вы знаете, что это обозначает? Это Варга Вартмани. He heard, but not remember. Итак, pa, Parishram. Паришам обозначает, наконец-то человек испытает отдых, он избавится от чрезмерных усилий. Его жизнь изменится, он больше не будет каторгой для него. Каким образом? Когда человек слушает Харикатху, тогда он начинает понимать о бренности этого материального мира. Тогда у него появляется определенная цель, явная, реальная цель. И тогда все его усилия, вся его энергия будет на достижение этой цели. Он будет делать ровно столько, сколько нужно, чтобы не делать лишних усилий. Паришрам. Тогда его жизнь уже не будет каторгой. Дальше пен. Пен обозначает, пена у него больше не будет капать изо рта. Что же это такое? Тут... Когда человек безумный, у него изо рта идет пена. Люди в этом мире как безумные. Они просто гонятся в погоне за какими-то эфемерными ожиданиями. Сначала они нарисуют себе что-то эфемерное, потом они за ними гонятся, потом не могут догнать и расстраиваются, умирают от этого горя. Так вот, когда человек слушает Харикатху, тогда он понимает, что такое настоящее. Тогда он перестает... Боже перестает быть таким безумным, таким сумасшедшим, и уже является здравомыслящим человеком и делает то, что нужно, чтобы стать действительно совершенным и успешным человеком в этом мире. Ба, ба, яртата, яртата, яртата means мокрый. Useless. Ага. Он яртата, он перестает делать лишнее. Он перестает тратить свое время на лишние усилия.
бхай, страх. Мы все здесь кружимся в этом мире, подгоняемые страхом. Как сегодня утром рассказывали, самое ужасное – страх перед неумолимым временем, перед неумолимой старостью, перед болезнями, перед неумолимой смертью. Это как бичом просто всех сзади бьет, и все успеют, все стараются в этом мире что-то ухватить, что-то приобрести, как-то успеть насладиться. Все. С утра и до вечера все, что мы делаем, это все делает в страхе подгонять, лишь бы голова не заболела, лишь бы за деньги тут успеть захватить, лишь бы тут вся наша жизнь складывается из этих страхов. Когда человек слушает харикатху, он освобождается от страхов, он обретает свободу, он становится свободным человеком, он понимает о том, что он вечная душа, он понимает, что ему не нужно всю свою жизнь отдавать на то, чтобы заботиться, чтобы обожествлять это тело, выполнять все прихоти этого тела. Тогда он будет делать только то, что нужно для него самого, а не для этого мертвого тела. И последнее ма, мриттю. Мриттю смерть обозначает. Благодаря харикатхе становишься бессмертным. Каким образом становишься бессмертным-то? Когда человек живет в моей материальной жизни, он в конце все теряет, абсолютно все теряет. А вот он для этого все годы потратил, а ведь он для этого все сердце отдавал, а ведь у него были тоже мечты, желания, надежды, но разрушились все его желания, и у него заберут все до последнего. Каждая вещь, которая дорога нам в жизни, у нас ее отнимут. И мы при этом, естественно, будем испытывать боль. Мы же любим эту вещь. Каждого близкого человека отнимут, и это будет очень больно. А преданные не умирают. Что же это обозначает? Преданные не имеют ничего бренного. Они имеют Кришну в сердце. Они имеют преданных, которые всегда вечны. И когда преданные оставляют это тело, то наоборот, наступает их самый счастливый момент. Все наши духовные братья и сестры, когда они уходят, даже если они небольшими, маленькими садоками были, даже если они чего-то там понемногу делали, врачи говорят, они уходят с улыбками на устах. Откуда эта улыбка появляется? Где эта боль, как у всех остальных? Где испуганные глаза? Они уходят с улыбками, собираются все врачи. Откуда? Что это за личность? Почему? Потому что в этот момент они видят своего долгожданного гуру, своего долгожданного Кришну, не знаю, видят или нет, но гуру-то они точно видят. Гуру Парампару не видят, который за них приходит. И вот это и есть самое высшее счастье. Мы его обязательно увидим, никуда он не ушел. И Махарадж объясняет, преданные, они, как вообще, какую аналогию можно привести с тем, что происходит во время смерти. Смерть, она не для всех страшна. Она как мама-кошка. Для своего котенка ее зубы острые и несущие смерть являются очень мягким домом, спокойным и заботливым домом. Кошка будет много искать мест для того, чтобы ее котенку было благополучно. У нас в Пуре, в Джаганнатха Пуре, кошка, мама кошка на два раза уже постоянно притаскивала своих котят прямо под Господа Джаганнатха, прямо под божества на алтаре. Два раза, два выводка уже котят оттуда вытащили, совершают арити, и кто-то мяу-мяу-мяу-мяу-мяу, и вытаскивают очередные котята там. Кошка нашла самое лучшее, у нее, видать, там много сокрыты. Так вот, те же самые пасть, которая для котенка является материнской лаской, та же самая пасть будет смертью для мышки, для греховного человека, который хотел что-то украсть все время от Господа, хотел что-то присвоить, сам притворялся Господом. Он прекрасно знает, что он ничего не делал для него, он боится смерти. И поэтому для него как раз будет эта смерть, как пасть кошки, которая
забирает все остальное. Но преданные, которые слушают Харикатху, они обретают свои вечные взаимоотношения с Гуру и Вайшнавами. Поэтому они становятся бессмертными. Харе Кришна, Харе Кришна, Кришна Кришна, Харе Харе, Харе Рама, Харе Рама, Рама Рама, Харе Харе. So, telling this Harikatha like this, Rasayana, yeah? So, Sukadeva Goswami telling Parikshit Maharaj, Srimad Bhagavat telling what is the Harikatha, telling this is the very best medicine, yeah? Pranibhrita Tasari Rupa Giyamanat, Bhava Aushadha Chotra Manaviramat Kaha Uttama Sloka Gunan Vadat Puman Virajat Vina Pasudna. So Sukadeva Goswami telling in a Bhava Aushadha Chotra, telling this Harikatha is the This is the very best medicine. If you want somebody cross this material existence, tell him this is the very best medicine. This is the Harikatha. Tell him this is the medicine. Well, medicine mostly can serve. Medicine is so very sour, very bitter. Take water. Give inside. Tell him Harikatha is the medicine. This is the Well, not bitter. This is the very sweet ear and heart. He both to give ras he gave. Even he the Nibrita Tasai Rupagya Manat, who the complete renunciation process from this material existence, like Sukadeva Goswami, like this Chatusan. But Lord Katha so sweet, even you attract to them also, he attract this Harikatha. This Harikatha telling this is the very good medicine. Bhava. Aushadha Kshatra Manavirama. Bhava Aushadha Kshatra Virogirama. Так называют Шукадев Госвами Харикатху. Он говорит, что Харикатха это лекарство. Лекарство? Позвольте. Лекарство ведь обычно горькое. Ты только пьешь лекарство юридическое. Необычно они в глазах, в глазуревых сладких этих покрытиях. Когда пьешь аюрведическое лекарство, оно горько, быстрее хочется его запить водой. Харикатха точно такая же? Нет, харикатха очень сладостна. Она сладостна для всех. Даже для тех, кому не нужна никакая сладость в этом мире, как Шукадева Госвами. Он выше любой сладости в этом мире. Но даже он привлекается к сладости харикатхе. Yeah, so telling this is the so attractive Harikatha. And somewhere I tell you this Harikatha is the nectar. Harikatha is the nectar. But who is the telling this Harikatha nectar? But Srimati Radharani. Braj Gopis is telling Harikatha is not Harikatha, this is the nectar. So what telling will Tavakatha Amritam Tapta Jivanam Kabhi Viriditam Kalma Sapam Sravana Mangalam Sri Madatatam Bhuvi Grinantite Bhuridajana. So Braj Gopis telling this katha is not katha, this is the nectar in the Harikatha. А также Харикатху называют нектаром. Кто называет ее нектаром? Радарани называют ее нектаром, гопи называют ее нектаром. И поется в этой песне гопи гиты тава ката амритам тапта дживанам. Yeah, so, Прабхуджи, can you tell me what is the meaning of this slok? Объясните этот стих. So, okay, sir. So, this is the telling. Okay, you can tell me some Giriraj katha. You can tell some Giriraj Katha, okay? So this Braj Gopi is telling, you are coming here listening to Harikatha. Coming question, why you can't give to lot of time listening to Harikatha? If that time goes somewhere, can get some ruble. But why 2 to 3 hours sitting and listening to Harikatha? This is Braj Gopi is telling, if listening to Harikatha, you can get 7 benefit, you can get. This is the topmost benefit only you can attain only who will hear the Harikatha. Итак, здесь гопи называют ее нектаром. Махараджа говорит, вообще зачем мы тут все собрались? Целых 3 часа сидим, непонятно чем занимаемся.
Могли бы в этот момент пошли в кино посмотреть. Или там в кинотеатр сходить, с друзьями пообщаться. Говорят, гопи говорят, что это нектар. Какой же это такой странный нектар? Это нектар, который дает 7 видов благ. 7 выгоды, 7 видов какой-то выгоды. So telling what is the, you know, what is the first benefit of listening Hari Gatha till Braj Gopi is telling, first benefit he became, this is the Vismriti, Amritatva, meaning what, immortal, you know, Tava Katha Amritam, this is not Hari Gatha, this is the nectar. If you drink this Hari Gatha, this nectar, you can come like, who is the drink? Well, Parikriti Maharaj drink this nectar. You know, Parikriti Maharaj drink this nectar. Who is the drink this Hari Gatha Rupi nectar? That everybody liberated from this material. First, in the very immortal being. То есть гопи говорят, какую же мы выгоду извлекаем из этой харикатхи? Они тоже говорят, что это нектар бессмертия, эликсир бессмертия. Кому эта харикатха была передана? Парикшиту Махараджи. Он ведь стал бессмертным после этого. Саунакади риси. This is the Дундукари. Who is the listening this харикатха? Все, кто прослушали харикатху, они все становятся бессмертными. Yeah, this is the first food. Second, tava katha amrita, pratapta jivanam. But second, benefit is the, you are everybody suffering this material world. Many, many kind of suffering, you know. But if somebody listening harikatha, pratapta jivanam, your life become very, all kind of suffering, the finishing, very peaceful life you can attain. Далее гопи говорят, вы получите тапта дживанам, если будете слушать харикатху. Тапта дживанам обозначает облегчение, покой, мир. Все тут просто страдают и мучаются в материальном мире. Но стоит им послушать харикатху, и жизнь становится спокойной. Тапта дживанам, кабхи виридитам. Well, who is the telling this harikatha? Well, not ordinary person telling harikatha. This is the first is the Shiva, you know. Then Sukhdev Goswami, this is the Gokarna, Brahma, Narad, all who is the telling this harikatha? Big great personality, they are telling this harikatha. Кабхи-риди там, говорят гопи, посмотрите, кто рассказывает эту харикатху. Такие великие личности, как Шукадев Госвами, такие великие личности, как Шива, как Брама, как Четыре Кумара, как Нарада. То есть, когда слушаешь эту харикатху, ты также возвеличиваешься. Кабири, калмаса апахам. But telling why you are suffering this material world, what is the reason? No, janma, mritu, jara, vyadi, adhyatmika, adhidaivika, why you are suffering? This is the prarabdha. This is the previous karma. Well, previous karma, you cannot move previous karma. But Gopi is telling, if only you listening Harikatha, your all previous bad karma will all be moving. So, kalmasa apaham. Kalmasa apaham. Почему же мы страдаем в этом мире? Потому что приходится нам рождаться, приходится нам болеть, стареть и умирать. Потому что мы мучаемся от своего собственного ума, мучаемся от других живых созданий, мучаемся от стихийных бедствий, камапахам. Гопи говорят, что когда ты слушаешь харикатху, то эти страдания уходят. Сравана мангалам. If you are listening harikatha, она сжигает харикатху. This is the Sravana Mangalam. If you are listening harikatha, this is the topmost auspiciousness. This for harikatha, no need to do anything. Come and sit down, try to listen to harikatha. Then you are all kind of inauspicious to move. All kind of auspiciousness come. Please, Sravana Mangalam. So telling, you can tell this one first time, this Ramayana, how they are listening harikatha, Vibhandari is coming, how Valmiki glories to Ramayana Katha, you can tell this to me. Шравана Мангалам. Итак, Шравана Мангалам, говорится в этом стихе дальше. Человека в жизнь тогда еще приходит все-все благоприятное, и уходит у него все неблагоприятное. Можно просто прийти, принести сюда свое тело, к стеночке поставить, подпереть, слушать харикатху, и все благоприятное к тебе будет приходить. Пример о том, как полезно подпирать
спинки стеночки. Махарадж попросил рассказать историю из Рамайны. Когда однажды пришел Вибханга Риши навестить императоров земли в то время, которого звали Сумати и Сатьявати. И тогда Вибханга Риши увидел, что цари занимаются работой слуги. Он увидел, что царь и царица, они моют пол. Потом он увидел, что они гирлянды делают. Потом увидел, что они готовят, они шьют. И увидел, что они сами украшают божества. Сами они в храме. А когда у них свободное время, они тоже не занимаются своими царскими делами. Они в свободное время повторяют «Джай, джай, рам, джай, джай, ситарам, джай, рам, джай, джай, ситарам». И вот этого Вибханга-то очень сильно удивился. Таких царей он никогда не видел прежде. И он стал у них спрашивать, как же это стало возможным. У царей, у них все возможности для любых удовольствий в этом мире. А они не просто цари, они были императорами. Он говорит, что вас вынудило все делать самому? У вас же много слуг, вы можете попросить слуг, они будут делать то же самое. И тогда Суманта, Махарадж, царь Суманта, он не хотел, он говорит, вы святой человек, я не могу от вас скрыть правду. И поэтому я расскажу о своей тайне. Я помню 4 своих прошлых жизни. И он стал рассказывать. Раньше он был плохим человеком, которого звали Малати. И тогда он был плохим сыном, не просто плохим сыном. Он растранжиривал деньги, он мучил людей, нападал на людей. Причинял много-много вреда настолько, что его просто изгнали из селения, стал жить в лесу. И там он сдружился с другой женщиной, тоже хорошей, которую звали Калика. И эта Калика, ее тоже изгнали, потому что она убила собственного мужа. Они нашли друг друга и стали жить вместе в лесу. Как можно жить вместе? Когда у тебя есть что покушать, которое бегает по лесу, и когда у тебя есть что украсть с тех, кто проходит по этому лесу, они стали разбойничать, нападать, иногда убивать людей. Какие только грехи они не совершали, живя в этом лесу, как животные. И они состарились. А состарившись, ему сложно уже было бегать за антилопами. И тогда они услышали, что рядышком собираются вместе в каком-то ашраме, что-то там слушают и в конце бесплатно кормят. И они подумали, какая замечательная идея. И вдвоем они ходили туда, присоединялись к той группе, которая там была, подпирали стеночку, слушали на протяжении 9 дней и в конце бесплатно кушали. Когда после этого они умерли... Ага, быстро мне попросили рассказать. Когда после этого они умерли, их привели к Ямараджу, Ямарадж долго выпытывал Читрагупта, что же они делали греховного и благостивого. И Читрагупта не мог найти, чего они делали хорошего. В конце он упомянул, что они прослушали Рамаяну, это было 9 дней, и бесплатно, и кушали там, принимали просадов. И за это царь Суманта говорит, и за это мы в следующей жизни, Ямарадж подарил нам, мы родились на Рама-Вайкунхи. То есть у нас в этом материальном мире есть планета Вайкунхи. Они там родились, и у них была полная все роскоши и каких-нибудь угодных наслаждений жизнь. Они со своей женой. Потом они родились на Брамалоке и прожили там. Потом 100 лет везде, их 100 лет, тех планет 100 лет. Потом они стали... Индра, Индранин, то есть Ишай, то есть они стали бы царем богов и царицей, соответственно. И вот теперь, говорит, мы снова опустились на землю, но как императоры земли. И мы подумали, если в прошлый раз мы просто стеночки подпирали и просад бесплатно кушали, то
то мы решили в этот раз делать все по полной программе и все сами. И поэтому они не занимались какими-то царскими делами. Это для этого и так есть министры и все остальные. Они служили божествам Раме и Сити и все время повторяли Джай Джай Рам, Джай Джай Рам. Тоже на чудах повторяли Ситарам, Ситарам. So telling if unknowingly, you know, listening Harikatha, this is the so power. If somebody very love a person very knowingly, they are doing how can it kind of God this thing. То есть даже если неосознанно ты делаешь что-то в этом направлении, получаешь такие вещи. А что говорить, когда ты осознанно служишь Раде и Кришне? So you are coming here, listening Harikatha, came to Gurudev. We are think this is not ordinary thing, what are you doing? Поэтому тот факт, что вы все пришли сюда, к Шрила Гурудеву, в нашу линию, это непростая вещь, говорит Махарадж. Yes, Сотали Сравана Мангалам, yes, Бля Сри Матататам. Telling, listen to Харикатха, what is Сри? Сри meaning Согха, Саундарья, Beauty, Glories. If you listen to Харикатха, this is the whole world going glory, glory to God. You lose. Dhruva, Prahlad, Veera, Tulasidas, Mahapu, Sadhava Swami, Sri Gurudev, everywhere who is doing Harikatha, you know, everybody glory. This is Mad Bhagavad Gatha. Dhruva, Prahlad, Guru, Satya, Juru, now we are listening to Harikatha. Now, you know, Hanuman Kavi, Tritya, you are listening to Kutsu glories. Why are Gurudev so glories? What are you doing holiday? What whole day? Only telling Harikatha. This is Harikatha, it is so very powerful. If somebody telling Harikatha, this everywhere there are glory. Ha, I am came, hi, you are paying so much money, bring to here. Only this is Harikatha. Шри Мадата там, говорится дальше. Шри обозначает все, все богатство, красота, вся слава. Все заключено в этом Шри. Так вот, посмотрите, все, кто рассказывает Харикатху, кто слушает Харикатху, слава ведь о них до сегодняшних дней. Возьмите Друву, Сатья Йоги он был, а мы все его прославляем. Возьмите Ханумана, возьмите Мирабай, возьмите Туласи Дас, возьмите Гришила Гурудева. Он прославлен на весь мир за счет чего? За счет того, что Харикатху давал. Махарадж говорит, зачем вы мне билет оплатили, что я сюда приехал? Зачем вы сейчас сидите и меня слушаете? Как раз по той самой причине. Когда даете Харикатху, Махарадж вас вдохновляет, то вам придет все эти семь видов блага. Вала Сри Мадататам. Сри Манивнита Мани Рува. You know? Telling it is Харикатха. So much coming Рува. You can come our India. There are one sadhu, I can saw Gurudev, you know Gurudev, he makes Giriya Govardhan Mat, he makes this Mathura Mat, he makes the Navadvipa Mat, you know. And our come India, they cannot imagine how big ashram their sadhu, you know. Big business man, they cannot do this thing, how big, they are bring all this Harikatha is that to give everything. Говорю, что такое Шримадата там? Рублики, говорит это. Когда даешь Харикатху, как только вас не вдохновляешь, чтобы вы давали Харикатху, рубликов это столько приносит, говорит Махарадж. Посмотрите, на Шрила Гурудев давал Харикатху, какой он дворец Шигири Гари Гаудиамат построил. А видели тот дворец, который в Навадвипе построили, который в десятки раз больше, говорит. У нас, говорит, в Индии саду, который просто дает Харикатху, они живут в таких дворцах. Вот если во Вриндаву зайти, тут Крипалу Махарадж или другие Шримандир. В таких дворцах саду живут, ни одному бизнесмену такое не по плечу. И все почему? Просто-напросто хоть как-то говоришь Харикатху. So, Sri, and Sri, Mada, Tatam, Harikatha, Da, meaning Khandayati. If listening Harikatha, your all material, exist material, attachment also this Harikatha, finishing. И Мадата там будет в конце. То есть последний вид благ, когда обрубятся все наши материальные оковы в этом материальном мире. Мы получим долгожданную свободу от всех материальных уз. Yes, but Sri Мадата там, but Bhuvi Grinanti Te Bhuri Dajana. Like this material world, big chariots, somebody opening a hospital, a school, college, there are so many chariots. Well, who is the greatest charity? Well, who is the telling? Harikatha, the greatest charity of the world, you know? Те, кто дают Харикатху,
они прославут самыми великодушными людьми, потому что это действительно самый высший акт милосердия в этом мире – рассказывать о Кришне. Это не сравнится ни с тысячами построенных больниц и школ, потому что там это просто временный эффект помощи. Настоящая помощь, великодушие – это когда кто-то благодаря тебе поворачивается к Кришне лицом. So, Prabhupada telling, if one person brings his spiritual life, tell him Harikatha, tell what is the benefit. Прабхупада говорил, что когда, если мы даже своей харикаткой, даже одного человека сделаем благосклонным Кришне, что он начнет думать о Кришне хорошо, нужно что-то Кришне для Кришны хорошо делать, построить свои взаимоотношения с Кришной, это не сравнится, если бы мы открывали тысячи больниц и тысячи школ. Это гораздо более высший акт милосердия. So this is telling our scripture, they are telling Harikatha is so glorious. And this telling, in other Sutta Chita Nigama Kalpatarur Galitam Palam Sukhamukhat Amrita Drava Sanjutam Pivata Bhagavatam Rasamalayam. Also they are also telling Harikatha is the Rasamalayam, is the pool of ras. Yeah, this is the pool of ras. Telling if somebody drink this in nectar, you know, that will tell me, Muhuraho Rasika Bhuviva Bhuka. You know, this slok telling so much glories. That is the Harikatha. You know, so much glories. This slok is the explained Harikatha. Ишхадев Госвами говорит, либо там расам алаям. Он говорит, что эта Харикатха, она расам алаям. Это самая вкусная раса, которую можно бесконечно пить. Yes, well, you can, everybody drinking this full of ras, always drinking, muhraho, meaning always drinking this ras. Well, you are drinking this ras, but you have so many holes, you know. I'm telling you, there one part, there are so much holes. If the water, then what happening? All water is there, you know, go out. But what kind of doing? You are so much hole, then what kind of doing? So telling, then you can tell if some part so much hole, but if food, water go out, what is the way? If so much hole gave water but did not go out, that is the way. Итак, Махарадж задает вопрос. Он говорит, в этом стихе говорится о том, что можно полностью погрузиться в этот сладкий нектар Харикатхи. Но проблема только в том, что мы горшки с дырами. Уж очень много дыр у нас. Что же тогда нам остается? Что вообще нужно делать с горшком из дыр, чтобы он действительно погрузился в этот сладостный нектар? И все же из него выливается. Отель. Я just ask question. А что вы думаете по этому поводу? Утопить его в расе. Цветок в него. Цветок в него. Предаться надо, гуру. Предаться гуру. Да? Отель, да. They said to surrender guru, yes. to close the holes, yeah. To put flower inside differently. Gopi Chandan to go. Можно еще тулоси. Тулоси посадить, ага. So telling this answer giving, muhu raho rasika bhuva bhuka. He gave example, this Prabhu is telling like this, even so much hole, if this put in water, you know, even so much hole, if put in water, but water did not come out, you know. That meaning, even you have so many fault, calm, growth, so many bad thing, if always you are listening to Harikatha, always listening to Harikatha, meaning put this water, even so much hole, will never coming out any. Maharaj отвечает, Мухура хо расика буви бару каха. Он говорит, если действительно у горшка много дыр, как же он может все время быть в исполненном этой расе? Мы его опускаем в нечто более крупное, чтобы он действительно погрузился в этой расе. Что же такое? Мухарахора сикапуви бабука. Как же все время находиться в этой нектарной харикатхе, когда дыр много? Нужно просто всегда иметь общение с Мухурахора Сикабуха Бабуха, всегда слушать от Расика Вайшнава. И вот тогда, несмотря на все наши дыры, будут незаметны. Мы все равно будем полностью окунемся в этот сладостный нектар. Бала Шри Харикатха ки. Джай. Бала Сачинандана Гаур Хари. Бала Сингирираж Махарадж ки. Джай. Непрерывно
Трикатху, тогда это будет Алаяма. Yeah. So, now we are listening, this is the Гирирадж Катха, how did Гирирадж glory song? Сейчас мы услышим о Гирирадже, о славе Гирирадже Гавардана. Yeah, so, can I speak something about it? Yeah. Ом Махья Рудмирам Десятинам Джанашалакая Чакшурам Наритам Виратасхам Шри Гурай Намаха Намам Вишну Падай Радикая Приятнаме Шишна Пактирам Танарайна Тинамина Ранчка Актара Пушча Крипасим Тупьевача Патитанам Паранибья Вишну Випьянаме Намаха Шипат Шридхар Махарадж попросил немного рассказать о славе Гирирадж Гавардхана. Об этом рассказывается в различных писаниях, которые еще существовали до того, как появился Гауди Вайшнавизм, до прихода Шри Чайтанья Махапрабху, хотя на самом деле Махапрабху приходил снова и снова, поэтому трудно сказать, какие истории тогда появлялись и кто приходил раньше, кто позже. Потому что все в круговороте вечно. Гирирадж Гавардхан — это знаменитый холм, который относят к возвышенной личности. То есть в духовном мире все живое. И даже в Библии говорится об этом, что в доме Отца Небесного все живо. И Гирирадж Гавардхан называют Харидаса Варию. Это тот, кто является лучшим среди всех слуг Господа Хари. Он превосходит всех. Есть три Харидаса, которые упоминаются в шастрах. Один из них — это Удхава, другой — Юдхиштхира, и третий — это Гирирадж Гавардхан. Гирирадж означает, что он является царем всех холмов, всех гор. Почему? Потому что он подобен святому имени, подобен чему-то другому трансцендентному, что всегда стоит выше чего-либо в этом мире. Среди всех холмов, хотя Кришна говорит, что он Гималая, тем не менее, Гирирадж Гавардхан даже выше, чем Кришна. Почему? Потому что Кришна поклоняется любви. Он сам говорит об этом, что Кришна, он сам говорит, что я поклоняюсь любви своих преданных, и их любовь очаровывает меня. Когда преданные идут, пыль с их стоп поднятая наверх, это то, чего ищет Кришна. Он хочет, чтобы эта пыль упала ему на голову, потому что он говорит, что благодаря этой пыли он может совершать всевозможные чудеса, которые только существуют в этом мире и исходят из него. И Гирирадж Гавардхан произошел из премы Кришны. В шастрах, таких как Гарга Самхита, описывается происхождение Гавардхана. Однажды Шимати Радхарани, самая возвышенная, возлюбленная Кришны, как об этом упоминается в Падма-Пуране. «Ясья Радха Прия Вишнор, Тася Кундам Прием Татха, Сарвагу пишет Сайвайка Вишнор Атянта Валабха». В этом стихе говорится, что Шимати Радхика, она самая возлюбленная, самая близкая гопи среди всех существующих гопи. И когда Шимати Радхика попросила Кришну явить особое место, где бы происходили удивительные лилы, то она попросила, чтобы это место превосходило все известные места, какие только существуют. Шрила Рупа Госвами упоминает также о холме Гавардхане в Упадишамрите, как о самом возвышенном месте, который превосходит даже лес Вриндаван. И Кришна, подумав, через какое-то время выпустил из своего сердца нечто золотое, сияющее и постоянно расширяющееся.
Это вначале было что-то непонятное, но потом оно становилось как гора огромная. И поскольку Шримати Радхика вдохновила Кришну на то, чтобы из его сердца вышел этот холм, то можно сказать, что холм, как проявление премы Кришны в Шримати Радхарани, он превосходит самого Кришну. И поэтому Харидаса Варю превосходит даже Шиву. Вайшнанам Ядха Шамбу, как об этом говорится в Шримад Бхагаватам. Потому что даже Шива мечтает находиться в том месте, где находится Гавардхан. И в этом месте, которое известно как Гавардхан, Шримати Радхика и Кришна могут чувствовать себя полностью защищенными. Они пребывают в уединении, наслаждаются обменом, любовью и таким образом вдохновляют и поддерживают весь мир. Всякая любовь, которая исходит, это любовь, которая исходит из сердца Радхи и Кришны. И Гирирадж Гавардхан — это то место, которое защищает эту любовь. Его превосходить может только Радхакунда, как об этом говорится в Падмапуране, в том же самом стихе, который я цитировал раньше. «Яся Радха Прия Вишну, тася Кундам Прием Катха». И тем не менее, на холме Гавардхана есть множество разных озер, множество разных водопадов. Это можно видеть сейчас. Вы можете увидеть вот этот вот необычный холм Гавардхан, который находится здесь, который по просьбе Махараджа здесь соорудили. И на нем много разной растительности. Точно так же, как на холме Гавардхане в его трансцендентном облике можно найти все, и леса, и все цветы, и плоды, которыми утоляют свой голод гопи, Кришна. Там есть множество разных пещер, в которых летом прохладно, а зимой тепло. Гопи собирают различные минеральные краски с этого холма для того, чтобы украшать свои лица и этим самым вдохновлять Радхарамана, Кришну. Этот холм является объектом поклонения Гауди Вайшнавам. И он представлен одновременно в форме Шримати Радхики, в форме Кришны и в форме Гопи Манджари. Потому что только этот удивительный холм, как и Гопи Манджари, может быть свидетелем сокровенных игр Радхи и Кришны. Таким образом, Гауди Вайшнавы поклоняются ему как Гирирани Махарани, особой личности, которой может даровать ту любовь, к которой стремятся Гауди Вайшнавы. Но это очень сокровенные темы. И для того, чтобы это понять, сначала нужно осознать славу Гирираджа Гавардхана как Харидаса, то есть великого слугу, который служит бескорыстно и непрерывно Кришне. Преданные забирают камни с этого холма для того, чтобы положить их на алтарь, для того, чтобы поклоняться ему, украшают эти камни и поклоняются им как Кришне или как Гопи. И Гирирадж Гауди Матхи в том месте, которое только что упомянул Махарадж, есть как раз этот камень, который украшен как Гопи. Это очень возвышенная традиция, которая отличает Гауди Вайшнавов от других поклоняющихся Кришне. И сегодня мы будем праздновать этот Анукута Махотсав, то тот праздник, который подразумевает, что сам холм делают из Анны. Анна на санскрите означает злак. То есть этот холм по традиции делают из злаковых культур и обходят вокруг него, поют славу этому холму.
Потому что в Гавардханаштаке сказано, что тот, кто сможет поселиться у подножия холма Гавардхана, которому поклонялся Шри Чайтанья Махапрабху, на который даже не смели ступать Гауди Вайшнавы, потому что чтили его как божество, и поэтому не желали касаться его стоп, точнее камней с своими стопами. Этот холм, он является одним из самых дорогих мест, и в то же время он может исполнить сокровенные желания, которые лелеют в своем сердце садуки линии Шри Чайтанья Махапрабху. Гирирадж Махарадж ки! Блеси Гирирадж Говардхан ки! Блеси Сачинандана Гауру Хари ки! Нитай Гауру Брахмананде! Telling you, this is a very nice katha. Giriraj, I am so, so glory to you, Giriraj Govardhan. Yes? Well, this is Giriraj Govardhan. You are heard, this is Radharani herself. He glory to Giriraj Govardhan. You know, Radharani herself. Radharani telling, Hantaya Adriyavala Haridasa Bharuja. Radharani herself telling. Well, when he told, telling this slog Radharani, well, when this Benugi, Radharani glory to very big. Oh, Radharani tell you, oh, I am very, very unfortunate. If this fortunate, oh, this harassed, this all, dear he is so fortunate. Yet they are doing Krishna Arati. This fortunate is this cloud is the fortunate. Here Krishna go cow grazing, how they are gave like shadow gave to. If fortunate, they are birds of fortunate. He's so fortunate, see Jamuna Nadi. River is fortunate. Oh, I am very, very unfortunate. Then Radharani telling, oh, Hantaya Adriyavala Haridasa Varjya. That meaning, without mercy of some devotee, cannot attend to this Krishna Bhakti. Well, who is the Giriraj Govardhan? Telling Haridasa Varjya. Meaning, among the all Haridas, here you have three Haridas, he is the topmost among the Haridas, the Giriraj Govardhan. Meaning, mercy of Giriraj, Radharani telling, mercy of Giriraj, anybody cannot attend to Krishna's love, Krishna's love. Итак, в Венугите говорится Хантаю Адрия Бала Харидаса Варья. Гопи так прославляют Говардан. Это говорится Гопи, в Венугите описано как Гопи. Радхарани. Как Радхарани описывают, мы несчастливы по своему рождению, мы просто девушки, у нас нет с Кришной никаких формальных взаимоотношений, мы, и поэтому мы самые несчастные. Гораздо более удачлив лес, куда ходит Кришна, гораздо более удачлив по своему рождению облака, которые скрывают его от солнца, которые даруют ему нежные капельки воды. Гораздо более удачливы олени в лесу, чем мы. Они своими большими глазами совершают арати Кришна. Гораздо более удачливы, Радхарани говорит, Гирирадж Говардан, Харидаса Варья. Он самый высший Варья среди всех слуг Господа Хари. И без его помощи, без милости Господа Хари невозможно обрести Кришну. So telling Prabhupada Badana Leela Kandare Kandarati Rachachina Vajuna Dunda Masmin Mandam. So telling why is the Haridas Varja? Well, Krishna when doing all this Kunjas pastime, Basant Leela pastime, this is the Kunja Leela pastime, this swimming Leela pastime, boating Leela pastime, all Krishna sweet and sweet than more pastime, he performed this Giriraj Govardhan pastime. So this Giriraj Govardhan is the so highest. So Garga Sahita telling, Prabhu is telling, this is the Prakirtahe Manasa Jata. Radharani herself manifested from this heart. Why? So Krishna's in a topmost of, you know, pastime place make. So she is the manifested from this own heart. Гирирадж Говардан почему так славен? Потому что там происходят самые сладостные игры Кришны. Там происходит весенний танец расы.
Там, именно там происходят водные игры, лодочные игры. Все связанные с танцем раса и самый высший происходит именно в Гирираджа Гавардаме. Потом Махарадж процитировал шлоку. Прокрытая манаса Радхарани Прам. И как сейчас правильно сказал Прабху о том, что в Гарга Санхите описано, что Гирираджа Гавардан действительно появился из самого сердца Радхарани. И поэтому у него настолько возвышенное положение. So Bhavisya Purana telling this Girirāja Govardhan, he manifested Krishna's from eyes. В Бхавишья Пуране еще тоже говорится, что Говардан появляется из красивого взгляда Кришны. Well, I'm telling Girirāja Govardhan, what is this Girirāja Govardhan? Well, when Harita-ji Jamuna, well, when Radha Krishna prem melted and he is the flowing water, this is the Yamuna. And when Radha Krishna prem is the one place gathering, then take the form of Girirāja Govardhan. This is the name of Girirāja Govardhan, Radha Krishna prem, when you stand, this is the Girirāja Govardhan. Другое объяснение Girirāja Govardhana заключается в том, что если любовь Рады и Кришны в жидком виде, это Ямуна, а любовь Рады и Кришны в самом концентрированном виде, это Girirāja Govardhan. Why Girirāj become a stone? So telling this, the two regions become a stone. One is the, this is the eight kind of, this is the prem, symptom of prem. One is the stand, you know that? So when Krishna going coveraging this Govardhan, Girirāja Govardhan, Radharani, when this touch, put this touch, touch that touch, then become, by Krishna prem become stand like this, Girirāja Govardhan. Second region telling, Girirāj think, if I am staying direct, how Krishna doing this Kunjalila, Rasalila, swimming lila, how this sweet pastime. So become a stone, then you become easily you can do all this sweet pastime. Girirāj Govardhan твердый. И есть два объяснения, две причины, почему он такой. Первое объяснение в том, что это один из видов симптомов, когда наступает экстаз, называемый стамба. Онемение, когда тело оно становится подобно камню. И Гирираджа Говардхан это испытывает, когда лотосные стопы Кришны касаются его. Когда он видит эти чудесные игры Рады Кришны, тогда он испытывает такой экстаз, что он просто немеет. А второе объяснение. Гирирадж думает, если я буду показывать, что я живой, ну как же тогда Рада и Кришна будут чувствовать себя беззаботно и свободно? И поэтому, чтобы не мешать им и подарить им все лучшее место для встреч, поэтому он принимает форму неподвижного камня. So Girirāja Govardhan, you know, this is the when Krishna he want came Goloka Vrindavan to this material world, then Krishna asking Radharani, O Radhe, I want to go to this material world, came with him, well, no, I got to go. Well, why? Well, where is not Girirāj, where is not Jamuna, where is Nandaga? Varsana, why I am go there? Well, O Radhe, I am not alone. When I came from Golokabilam to here, all Golokabrindavan manifested here. I am not coming alone with my all Sridham, Basudham, Sakha. You are not coming alone, well, Lalita, Visakha, Virvani coming. Your father, mother, my father, mother, this all Gwalwal, every, what are you looking this this Golokabrindavan? Whole world of Vrindavan I appeared there. Then Radharani said, okay, I can go. That meaning, Sapar Sadasiva Dham Saha Vadrima, Krishna never coming alone. Whole Dham is appeared this material. Когда Рада и Кришна на Голоке Вриндаване сидели вместе, Кришна предложил Радхе, Рада, пойдем со мной в материальный мир. Она говорит, нет, не пойду я туда. Зачем я туда пойду? Там никого нету, там ни Гирираджа, ни Ямуны. И тогда Кришна говорит, нет. И мы принесем сюда всех. Мы не придем туда одни. Там будет и Ямуна, и Гирирадж Говардхан, и все твои подруги будут, и твои родители будут, и все мои друзья будут. Мы приведем с собой всех сюда. И тогда Радхарани согласилась. Блесси Гирирадж Махарадж ки! Блесси Гирирадж Говардхан ки! Итай Гаур Премананде! Блесси Гирирадж Говардхан, you know, this is your heart, this is the Girirāj, he is the Govardhan, you know,
And telling why his name is the Giriraj, why this name is the Govardhan. Giriraj meaning he's among the mountain is the topmost mountain. Telling every mountain have one pole. You know, like this Vrindavan, there is Brahma, he is the Brahmachal Parvat, Nandagam, Siv, Sakhigiri Parvat, whole mountain one predominant deity. But who is the predominant deity of Giriraj Govardhan? Well, himself Vishnu, he takes the form. Another form, Mahaprabhu, Raghunath Das Goswami gave Giriraj Sila, well, Raghunath, this is the Krishna, no? This is Kunjamala, Radharani. So this Giriraj meaning, he is among the of mountain, Krishna is the Iswara Parama Krishna Sachidananda Vigraha Anadi Radhi Govinda Sarva Karna Karnam. Like this Krishna is the Sarva Karna Karnam, himself Krishna he takes the Giriraj Govardhana. Другие сварупы Гирираджа Говардана. Как во Вриндаване ни одна гора не является простой горой. Там одна гора это сам Шива, Нандакаван. Другая гора это сам Брама, Варшана. Там горы, это даже Сакхи, Сакхи Гири Парват. А кто такой Гирираджа Говардан? Это сам Вишну, который принял образ горы, чтобы получать даршан игр Вриндавана. Другая сварупа, он сам Кришна. Это же даже как Кришна, это Ишвара Парама Кришна, Сачитананда Виграха. Точно так же и Гирирадж Говардан, он занимает самое высшее положение среди всех остальных гор. Он Гирирадж. So this is the Govardhan. Yeah? Go meaning go. Go Gopi. Go Gwalwal. Go Ved. Go senses. Vardhan meaning who is the doing service of Krishna and Krishna. Both seva he did. Krishna he also do Krishna seva. Krishna means Krishna's devotees. Krishna. Krishna who is the worship to Krishna. So Giriraj Govardhan he doing both Krishna and his devotee. Both seva he did. So is the Govardhan. Говардхан, он тот, кто обеспечивает, заботится, любит, все дает тем, кто го. Кто такие го? Гопи, пастушки, галока, коровы, гай, веды, все это го. И Говардхан всем им служит. Он служит Кришне. И он служит Кришне. Кришна на санскрите означает преданные Кришне. Вот оттуда оказывается Кришна, просто красивый. Кришна ясно. Кришна ясно. То есть Говардхан это тот, который служит и Кришне, и всем преданным Кришне. So Гирираж Говардхан, you know, our sampradaya is very very important. Even Uddhava, when he came to Braj. And when he saw glories of this Brajavasi, Gopi Radharani, now he want also Buddha Braj Gopi. So how become the God? Then he telling, without mercy of Giriraj, I cannot take, you know, I cannot attend. So take the grass of Giriraj Govardhan. When Narad, he listened to Ashtagali Rila from Shankar, he have some desire, I become Gopi, how can I attend? But without mercy of Giriraj, he also takes shelter, this is Giriraj Govardhan, Narad Yakunna. So all our Rupa Goswami, Sanatana Goswami, Raghunath Das Goswami, Vishwanath Chakravarti Thakur, Ma, everybody that take the Siddhiraj Govardhana shelter and everybody doing bhajan, everybody doing parikrama. Какая же, говорит Махарадж, огромная слава у наших учителей нашей линии. Удава, величайший преданный Кришне, он мечтает обрести пыль со стоп. Как он может видеть это возможно? Только если он будет совершать свой бажану склоны Гирираджа Говардана. Нарада, он когда услышал об Аштакали Лиле, он тоже захотел в этом участвовать. И он, как это стало возможным? Он совершает свой бажану Гирираджа Говардана. А наши учителя, Рупа, Санатана, Рагуната, все наши парампара, они все там имеют свое вечное пристанище на Гирираджа Говардане. So они все оттуда. So our Gurudev also, Bhaktivar Narayan, where the Giridhari Gaudiya Mata Gurudev, they are doing very great austerity. They are before two floor one, before one house. Gurudev stay there every day doing parikrama, you know, two chanting holy name, reading all Goswami scripture, anyhow take Madhuri and doing bhajan.
and read all Goswami Granth, you know, Gurudev. So Gurudev doing this Giridhari Gaudi Math, great austerity. So they are take this by this place, you know, or by that make this Giridhari Gaudi Math, Gurudev. So Gurudev glories for all Gwali, Barsev Giridhar. То место, на котором стоит наш храм, Шри Гиридхари Гаудиамат, это особое место. Это место баджана нашего Шрила Гурудева, баджана стали. А несмотря на то, что оно было практически самое дорогое, его выкупили только потому, что это баджана стали нашего Гурудева. Он прежде совершал там, показывал пример идеального баджана, так, как делали его наши Госвами. Он прежде жил там, и был полностью погруженный в работу в Бхакти-шастры. Каждый день повторял лаки святых имен. И каждый день оттуда совершал Говардану Парикраму. И при пищу принимал только то, что брал у Мадхукари, у Говардана Васи. Именно это место является местом Гирираджа Говардана. Баласи Гирирадж Говардхан ки! Баласи Гирирадж Махарадж ки! Громче! More громче! Еще громче! Баласи Гирирадж Махарадж ки! Баласи Гурудев ки! So, Srila Viswanatha Gauri Thakur, he explained why Krishna he carry Giriraj Govardhan. So he behind he tell four reasons. Vishwanatha Chakravarti Thakur описывает четыре причины, почему Кришна держал Гирирадж Говардхан на своей руке. Махарадж, потом так слово читали. Oh, tell you have so much time. Сколько у нас время на Харикатху? Tell next time then explain. А нельзя потом приплатить и просто время на чуть-чуть подольше? Просто кто-то до дома не доедет, если это будет до 11. Да? А сейчас сколько времени уже? 10, что ли? 9, 10. No, it's 9 o'clock. And if people will go at 11 o'clock, they cannot go home. So if it will be already celebration, Гирирадж Говардхан. What time we are finishing our program? Во сколько мы должны уйти? А тай? Уже ушли? Already have to leave. Okay, Hare Krishna. I can ignore her coming next time. I can explain what he does. Когда в следующий раз приедет, тогда вы услышите и все остальное. Вишна Чакравати Тхакур объясняет. Вишна Чакравати Тхакур объясняет. Very good, good reason. Очень-очень замечательная причина. Yeah, now you can listen to from Nagari before I told. Oh, how this celebrate this Giriraj? Only 5 minutes we try to describe all the. Telling me, I am translating by more time. That 5 minutes all past time tell. Махарадж просит меня, чтобы я очень кратко за 5 минут рассказала историю своей Гирираджи Говардхане, эту лилу, поскольку многие из вас ее много раз слышали, и поскольку. Что же там самое интересное там? Для новых. За 5 минут, да? Да. Гирирадж Говардхан, когда Кришна остановил поклонение Индре, и он переубедил своего отца. У них вся семья ежегодно поклонялась Индре. А Кришна один раз просто прекратил. Он переубедил своего папу о том, что не нужно поклоняться никаким полубогам. Если кто-то какие-то желания имеет, обращайтесь к моему Гирираджу Говардхану. Он при этом давал самые разные объяснения. В конце последнее полностью повлияло на папу. Он сказал, ты когда-нибудь своего Индру видел, Царя Небес? Отец говорит, нет, никогда не видел. Я обещаю, говорит Кришна, что когда будет поклоняться Гирираджу Говардхану, его увидят все. И он все скушает, все, что вы для него приготовили. И вот это было последней каплей. Ведь Нанда Баба, он же все время поклоняется своей Шринарайане Шриле. Все в Раджаваси, они все с такой любовью, всех они имеют любовь к Господу. И когда Нанда Баба тоже сказал в Раджаваси о том, что Кришна сказал, что мы все увидим Бога, который появится и будет принимать все наши преподношения, вот тогда, это написано в Гопалачампо, тогда в Раджаваси они просто такие радостные, сгрузили все свои припасы и повезли Гирираджа Говардхану. И там действительно образовались целые горы различных вкусностей, как Анукут сказали, горы зерна и всех остальных ватрушек, печенья и всего остального. Так вот, когда Кришна стал поклоняться Гирираджу Говардхану,
Все просто сердце вздрагивали, они никогда не видели Индру, а Кришна обещал, сейчас появится сам Бог, они увидят это. И все враживаси смотрели, у них вздрагивали сердца, и наконец он стал появляться. Огромный, колоссального размера, гигантский. Но очень похоже на Кришну. Когда враживаси они смотрели, то на него, то на Кришну, думали... Странно. А Кришна говорит, что вы тут поворачиваетесь, туда-сюда головами вертитесь? Надо поклоняться правильно, не мешайте процессу. И тогда этот большой уселся на гору поудобнее, у него появилось 1000 рук, и он стал одно за другим моментально поглощать свой рот. Опомниться не успели, ничего не было. И он говорит, Анайор, несите больше. И все враджаваси, они были под таким впечатлением, такие счастливые, потому что вот сегодня они действительно накормили Бога. Они побежали по домам собирать все остальное, все, что у них осталось, то, что они не принесли. Принесли все, выложили, он моментально все загреб и съел. Несите больше! И враджаваси уже не знали, что делать, но они очень хотели что-то дать. Они говорят, скажи ему, Кришна, что мы предлагаем все фрукты, которые растут у нас в садах, все зерна, которые растут в полях, и все, что осталось в наших амбарах. И все исчезло моментально. Весь Вриндаван опустел. Ничего не осталось. И он говорит, несите больше. Тогда враджаваси уже не знали, что делать. Говорит, Кришна, сделай что-нибудь. Мы же бедные враджаваси. Тогда Кришна предложил листочек туласи, и Говардан сказал, я доволен. Просите у меня желания теперь все. Все враджаваси выстроились в одну линию, и, конечно, они не так, как у нас. У них не было больших списков с многочисленными желаниями, как мы обычно ездим в Гираже Говардану. Все враджаваси просили только одно, чтобы только Кришна всегда был счастлив, чтобы больше ни один демон не появлялся и не трогал нашего Кришну. Тогда Гирираж сказал, да, типа, так и будет вам. И исчез. И все враджаваси остались изумленные, думали, а на самом деле они видели то, что они видели. Или это было просто, но ведь это было так много людей, так много свидетелей, всего этого были свидетели. И тогда после этого Кришна учинил большой праздник, то, что сейчас можно делать. Смотрите, что Кришна учинил там. Сначала он говорит, сначала они стали поклоняться браманам. Браманам стали делать подарки. Потом они стали поклоняться коровам. Одели на них золотые украшения, золотые помпоны. Потом они стали поклоняться старшим пастухам. А потом они устроили большой-большой пир. И довольные пошли. И Кришна учредил это первый раз Говардана Парикраму. И там тоже много можно что рассказывать, как это весело было, сколько там самых различных раз было, больше всего шутливых и шингарас, и все это перемешано, все это слышали или читали. Но просто времени у нас действительно очень мало, и нам нужно походить вокруг Гирираджа Говардана. Ши Гирирадж Говардан ки И мы сегодня тоже обойдем, будем танцевать, петь и предлагать. Кришна сказал, если у вас какие-то желания есть, никому не обращайтесь в этом мире. Ни к одной сильной личности, ни к одной сильной персоне. Ни к мужу, ни к жене. Обращайтесь к моему Гирираджу. Он исполнит все ваши желания. Нагаридея, скажите, что он вернулся в 3 раза больше. Да. Это самый интересный момент. Когда все исчезло, включая еду, Мадуманга, который любит пошутить, он, конечно же, и шутки-то делал, не со зла. Он Кришну стал постукивать локтем, говорит, Кришна, ты знаешь, Индра мне нравился больше. Потому что после него всегда оставалось много что вкусного. И тогда Кришна говорит, ну как ты можешь про моего Гирираджа Говардана так говорить? Смотри. И велел всем закрыть глаза, чтобы никто не подглядывал. Потому что в прошлый раз много что делалось, когда люди подсмотрели его друзья. И тут вдруг появилось вместо одной горы печенья целых 2 горы печеньки. Вместо 1 горы риса целых 2 горы риса. Вместо 1 горы ватрушек целых 2 горы. Все удвоилось. Все фрукты удвоились во Врадже. Все зерна удвоились. Все в амбарах удвоилось. И тогда Мангумангал опять. Кришна, если бы мы знали, мы бы гораздо больше еще принесли. Что-нибудь бы придумали бы. Ты нас опять провел.
Шри Гирирадж Говардан ки джай. Okay, they tell everybody, go, how all Brajavasi, Hare Krishna, sit down, blessing down. Well, everybody sit down. Sit down, everyone. Tell your language. Сидите. Yeah, telling this program, you know, this Harikatha, they are some devotees, they are doing hard work. They are everywhere put this postal and arranging this hall ghar and preaching nicely for this Harikatha. Telling this is who is the arranging this Lord's pastime. So Sukhdeva Goswami telling Adritava Anumadita. Meaning if somebody going to Harikatha, only tell, oh Harikatha going, Bhagavad Gatha going, Satsang going. If only telling, oh very good, nice, if telling only this thing, Krishna telling Sadhyapunati Sadharmam. That time even he has so very sinful activities person, free of all sinful activities, he go back. Махарадж хочет поблагодарить тех, кто участвовал в организации нашей харикатхи, которая прошла. Он говорит, Адрита Ванумодита, харикатха, она настолько могущественна, такой очистительной силой обладает, что даже если кто-то и не был на этой харикатхе, но он про себя думал, вот как бы хорошо бы, если бы я туда попал. Вот даже вот этого, благодаря этому желанию, его сердце очистилось от всех грехов. У скольких людей оно еще очистилось здесь, в Кемерово. So your heart, you know, this is the, if Prabhupada tell you, if this Harikatha only one person, this heart became changed, Krishna consciousness, you know, how Prabhupada tell you, how they are so much, you know, there how so much they are got very peaceful activity. А Прабхупада, помните, говорил о том, даже если одного человека очистишь сердце, какой это великий акт великодушия, милосердия. And you heard this gopis telling, if you listen to Harikatha, there are seven kinds of God benefit. Гопи, помните, какие сказали, семь видов блага получают от Харикатхи. Это ведь все досталось ведь людям. Now you are listening how the glories of this Harikatha. You know, you are hearing Swarga Satyecha Kailasa Vaikuntha Nastayam Rasa. Sukhdeva Goswami telling this Harikatha, not present in heaven planet, not the Brahma Loka, not Siva Loka, even Vaikuntha Loka, he is not available. Who is satsang available here? Нужно понимать ценность такой Харикатхи. То, о чем здесь было рассказано, вот эта Харикатха, ее на Сварге нету у небожителей. Ее на Брахма Локе нету. И на Вайкунтхам об этом тоже не знают. So here, so you are very, very fortunate who is arranging this Harikatha. You know, there are some devotees there. Vishakha Didi, Ananta Prabhu, Krishna Prabhu, and there, I don't know, Ananta Vishakha, Ananta Krishna Prabhu, and all the devotees. And all this is that they are here coming, our Arimardana Prabhu, Haridhar Maharaj, another, this is party, Vishakha Didi, Radha Raman Maharaj, and here somebody worship deity, our Madhumangal and this is the Amita Krishna Prabhu. Amita Krishna Maharaj, we are Maharaj. We are Brahma Jaya. So here all devotees, they are many ways, they are everybody doing help. You know, there are many ways, they are everybody help, many ways. Somebody bodily, someone mindly, somebody money, they are gave help. Maharaj, благодарит всех, кто помогли в организации Харикатхи, тем, кто усилиями помогал, деньгами все финансировал, чтобы он благодарит всех преданных, всех, которых назвали. Yeah, so, you know, this is the source of glory. So I pray to Gurudev, this is the, we are telling Gurudev glories. You are everybody Gurudev, not disciple of Gurudev. I want Gurudev gave everybody bless, Giriraj gave everybody bless, they are God, Krishna Bhakti. Maharaj говорит, я помолюсь Шилу Гурудеву, вы все, говорит, ученики Гурудева. Он говорит, я помолюсь ему, чтобы он на всех пролил вас милость. Yeah, Harsha, and I try what I listen from Gurudev, I try to little tell to you, if it's a good thing, this is the Gurudev mercy. Maharaj говорит, я постарался пересказать просто все, что я слышал от Гурудева. То, что хорошее услышали, это все принадлежит ему. Yeah, so everybody gave to bless to me. Поэтому благословите меня тоже, пожелайте and, мне. Whole life I can do your seva. Чтобы я мог всю жизнь служить таким образом. If any offense, you try to forgive me. А если я совершил какие-то оскорбления, то простите меня, пожалуйста. Хорошо. And he can tell this Nagari, he doing very good translation. Нагари переводила тут.
Очень хорошо. So, so my English is not so good. She did so much help to me. So I am going to this tour this Harikatha. У нее язык без костей, но все что угодно может говорить. Understand you? What else? That she can translate anything. Huh? She said that she can translate anything. Yeah, okay. So, okay. And anything else? Oh, Hare Krishna. Okay, you are Gurudev disciples here. You know, disciples disciple here, Gurudev. So you are try together meet and try to Gurudev preaching. Each other not doing and criticize Gurudev. Always telling, never doing criticize to anybody. Who to criticize, then all sinful activities come to you. And this is the anyhow they are devoted, they are chanting holy name. So don't try to criticize to anybody. Because Gurudev always tell this thing. Maharaj вам, Maharaj говорит, я просто передаю вам наставление Гурудева. Он хочет, чтобы встречались вместе, и он хочет, говорит, вы все мои ученики, все ученики Гурудева. И он говорит, не ругайтесь друг с другом, потому что из-за этой ругани все эти плохие качества и так у нас в сердце много чего. Они просто удваиваются, утраиваются после этого. Постарайтесь по жизни помогать друг другу. And you are to preaching to your own way and preaching nicely. Вы можете каждый по-своему проповедовать замечательно. Yeah, this is the good. You can preaching the good thing you are preaching bring to devotees. Это хорошо, что даже в нескольких группах проповедь идет. Вы еще больше людей насобираете. Хорошо. So, okay. Now tell how this Braj Gopi bring this Panaparliya, this head, and to Giriraj Parikrama. So you are trying to Parikrama, you know, this is Madhavanga. Because this is all deity, it bring to between. Okay, надо between. Теперь Гирирадж Гавардан поставить в центре, поставить туда божества, и всем гопи, независимо от того, что в Дхоте они или в Саре, раздать тарелочки с подношениями. Дорогие гости, дорогие преданные, стульчики, пожалуйста, ставьте все в конец. Все убираем. И готовимся. Там будет 5 человек. Hi, Nagar. You can tell if some new people, if you take some mala can after Parikrama. Maharaj говорит, что если кто-то пришел сюда в первый раз, ему очень понравилась слава святого имени, слава Харинамы, то Махарадж говорит, я могу вам подарить четки, научить, как повторять святое имя, чтобы вы обрели все виды благ. Все имена женские, они все имена идут по именам Радарани.
Пока еще то имя обсуждаем. Подожди. This is your uncle. Your name is, как зовут? Агап. Агап. На, говори, мне самое красивое. Я ему недавно рассказала о Кришне, и он сказал. Они с Украины приехали. Recently, some time ago, she told him about Krishna. He was interested so much. He came on. Попробуйте быть вегетарианцами, стать вегетарианцами и успевать святое имя, говорит. They are trying. Спасибо вам большое, что пришли. Спасибо вам. Мешочек кому? Агапу? Ой, не уходите далеко. Как вас зовут? Не уходите далеко, сейчас. Как надо зажимать? Ну пусть на А. Сейчас, следующий раз. На Корее. А можно Лолита? Оля, там есть Оли. Лолита, Оли получается. Нет, нет, там надо, чтобы на О было. Ага. Тут Ольга, вы себе хотите? Нет, а у вас есть? Ага, принесите, пожалуйста, стульчик. А, просто отношения парикрамы. Хорошо. Вам тоже да, пошли. Гирирадж Махарадж ки, Гирирадж Говардхан ки, Тиктел Джаганнат. На очереди я вообще не помню никого нигде. Hare Krishna. Everyone do parikrama, okay? Hare Krishna. Нагари? Ананта? Я? You can come here. Come. Telling this is the parikrama, he is the very very important. This is Giriraj Govardhan. What you can ask to Giriraj Govardhan, he fulfill your whole desire. Эта парикрама очень важна, потому что мы все, что мы бы не попросили у Гирираджа Говардхана, он все исполнит. And himself, Supreme Personality Godhead, himself, take this Radhana and all Braj Gopi, himself start the parikrama. Krishna himself. Гирирадж Говардхан – это сам Кришна. Он не отличен от Кришны, который… Кришна учредил эту парикраму. Кришна himself. Yeah, himself doing parikrama, partially parikrama. Да, когда вот та история была, про которую рассказывали, сам Кришна начал, он совершил первую парикраму вокруг Говардхана. If you have any desire, this spiritual, material desire, he can fulfill, but you are trying asking some spiritual desire. Он может исполнить как духовные желания, так и материальные, но нам нужно постараться просить у него что-нибудь духовного. Ask how, if you are got service of Giriraj Govardhan, your whole life becomes successful. Если мы немножечко сейчас послужим Гирираджу Говардхану, наша жизнь будет успешна, абсолютно успешна. Хорошо, you are kind, you are kind. Мридан, мридан, bring мридан, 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 картал, картал, мридан, play картал. Come here. Where come in? Мридан, where another мридан, Amir. Гирираж, тумари, жай, жай, хо, Гирираж, тумари, жай, жай, хо, Гирираж, тумари, жай, жай, хо, Гирираж, тумари, жай, жай, хо.
तुम्हारी जय जय हो जय जय हो तुम्हारी जय जय हो तुम्हारी जय जय हो जय जय Jai Jai Govardhan, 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 Jai Jai Govardhan,
Krishna. Anybody, this move to there? Hare Krishna? Tell somebody to move to there. Переставить надо сюда. Дорогие преданные, сейчас мы переставим стол, и под стол поставите все подношения. Это все придрожится еще божествам, и потом каждому достанется по блюду, и еще плюс у нас еще просад дополнительно. Так что не разбегайтесь, не уходите, очень много угощения. Now keep this head here. Only this move. Пока на голове держите свои подношения, мы потом красиво перед Гирираджем. Мы сейчас сфотографируемся до этого. Харима, сейчас, Харима. На фоне всего этого. Тихо. Пусть он стоит, и нам сфотографироваться. Надо, сейчас надо на удобное место поставить. Харе Кришна. Все, под столик теперь ставим все подношения. Hare Krishna Nagari. You can tell everybody to sit down with your contact picture. Садитесь красиво, чтобы на фотографии. Not keep this, keep your head. На голове держите тарелочки. And everyone sit down. С тарелочками фотографируются. Well, everyone sit down here. Пожалуйста, садитесь. Мужчины могут сзади стоять высокие, женщины сидят. А если высокие женщины, маленькие? Харе Бол, Харе Кришна, everyone sit down, okay. Thank you.
Jai Jai Ho, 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 Jai Jai
Jaya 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 J
Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare.
Нет, я такой инструкции.
Все рассаживайтесь, когда держите. Так они это самое. Не, ну что, там вообще. Галина, еще возле меня. Роман мальчик. Еще возле меня. Вот смотри, вот. Мне кажется, она все. Если она как-то.